История начинается с того, что мы видим, как кто-то едва удерживается на канате. Одноклассники обсуждают, как он постоянно ввязывается в драки и приносит одни неприятности. Даже родители говорят, что он опасен, и все считают, что с ним лучше не связываться. Но дело в том, что он не умеет общаться с людьми. Они открыто критикуют его внешность, говоря, что ему даже не стоит красить волосы в черный цвет. Они даже говорят, что у него странный цвет глаз, утверждая, что он должно быть проклят. Все считают его неприятным, и в конце концов парень падает с каната. Затем мы впервые видим нашего главного героя по имени Секира. Он говорит, что ему нравятся сильные люди, а на слабых ему плевать. Неподалеку какие-то парни пристают к девушке, спрашивая, не хочет ли она что-нибудь сделать. Она говорит, что хочет разбить яйца о их головы, но это было бы пустой тратой хороших яиц. Парень предупреждает ее, чтобы она не вела себя так высокомерно, и останавливает ее. Затем Сакура объясняет, что больше всего он ненавидит слабых людей, которые думают, что они сильные. Сакура вмешивается в разборки и говорит, что еще рано так себя вести. Лидер пытается напасть на Сакуру, но, к сожалению, он именно из тех, кого Сакура презирает. Сакура легко побеждает этого парня и удивляется, что у него в голове, если он думает, что он сильный, хотя это не так. Сакура требует, чтобы они запомнили его имя и лицо, чтобы потом предупредить всех знакомых слабаков, чтобы они убегали, когда увидят его. Сакура немного псих, потому что он хочет, чтобы они знали его имя, чтобы потом они могли рассказать всем крутым парням, как его найти. Он говорит, что его зовут Сакура Харука из школы Фуран. Сакура уходит от этих придурков, но девушка останавливает его, чтобы поблагодарить. Сакура в замешательстве, не понимая, говорит ли она с ним. Она подтверждает, что это так, и Сакура прямо говорит, что он сделал это не для того, чтобы спасти ее. Он избил тех парней только потому, что они его достали. Сакура отказывается от ее предложения поесть, но в итоге она все равно его кормит. Она говорит, что он не местный и сюда мало кто заходит. Она объясняет, что банда, с которой он только что подрался, доставляет много проблем, и в городе стало небезопасно. Она признается, что тоже не местная, и представляется как Тачибана. Сакура не понимает, почему она так добра к нему, ведь большинство людей испугались бы его, особенно после того, как он избил 5 парней. Сакура неохотно ест, когда она просит его об этом, но он поражен тем, насколько это вкусно. Он спрашивает, может ли она открыть свой ресторан, но она поправляет его, потому что он хотел сказать закусочную. Тачибана заметила, что у него странный цвет глаз и волос, и спросила, не против ли он. Она больше удивлена, чем что-либо еще. Но параноидальный Сакура думает, что она хочет подраться. Сакура удивлен, потому что обычно людям не нравится его внешность, и они требуют, чтобы он покрасил волосы. Сакура говорит, что внешность в драке не имеет значения. Поэтому он и пришел в Фуран. В Фуране учатся самые отстающие ученики, но они же и лучшие бойцы. Они те, кто не смог пробиться в других школах и оказался в Фуране. Они каждый день дерутся, чтобы выяснить, кто сильнее. Они настолько увлечены драками, что дерутся даже на каникулах. А Сакура твердо намерен стать лучшим бойцом. Татибана замечает, что у Сакуры высокие цели. Но Сакура честно признается, что он тупой как пробка и что он ничего не знает, кроме драк. Но для него нет ничего лучше, чем прокладывать себе путь к вершине, и это место идеально подходит. Татибана быстро понимает, что Сакура уже в школьной форме, хотя занятия начнутся только завтра. Это потому, что он очень взволнован. Смущенная Сакура объясняет, что он только что переехал, и ему нечего было надеть, но она просто дразнит его. Наш герой Сакура, как всегда, решает проблему кулаками и требует, чтобы они продолжили спор на улице. В этот момент Татибана замечает покупателя, который хочет забрать свою сумку. Но Сакура напоминает ему. Когда Сакура возвращается домой, он не может не думать о том, какая странная была эта встреча. Старик угостил его конфетами и сказал Татибане, чтобы тот его поблагодарил. Сакура не привык к такой похвале, поэтому он думает, что весь город странный, включая Татибану. Он говорит, что выглядит как школьник, который постоянно попадает в неприятности, и его внешность тоже странная. Люди не должны его благодарить. Обычные люди будут его сторониться и не доверять ему. Однажды Сакира нашла чей-то кошелек, и его сразу же обвинили в краже. В этот момент Тачибана объясняет, что Сакура правильно сделала, что приехала в Фурин, но, к сожалению, он не сможет стать лидером. Она говорит, что он, возможно, даже не победит никого из них, не говоря уже о том, чтобы стать лидером. Сакура говорит, что она понятия не имеет, насколько он силен. Она признает, что у него сильные мышцы, но объясняет, что он все равно не сможет стать лидером.
Проблема в том, что он один. Секура злится и говорит, что он не настолько слаб, чтобы полагаться на кого-то другого. Когда он уходит, Тачибана уточняет, что она говорит не о физической силе. Она предлагает ему познакомиться с детьми, которые его боятся, потому что тогда он будет выделяться. Неподалеку группа хулиганов устраивает беспорядок, и какая-то бедная женщина зовет кого-то на помощь. Сакура сталкивается с теми же парнями, что и раньше, и их лидер удивляется, что он пришел. Он называет нашего парня слабаком и мусором, но Сакура просто пытается его игнорировать. Лидер говорит, что не забыл лицо Сакуры и начинает издеваться над его внешностью. Этот парень потрясен, когда понимает, что цвет волос и глаз Сакуры настоящий. Они думали, что он просто странно оделся. Но он говорит, что это еще более отвратительно, потому что это реально. Сакура ухмыльнулся, потому что именно такую реакцию он обычно вызывал своим внешним видом. Он уже привык к отвращению, которое на него обрушивалось. Но это было даже хорошо, потому что он перестал обращать внимание на это дерьмо. Сакура все еще хотел чувствовать себя значимым. Если он сможет победить того, кто стоит перед ним, то почувствует превосходство. Проблема в том, что Сакура не может перестать думать о том, что Тачибана сказал ему, что он не будет главным, потому что он один. Лидер объявил, что его банда начнет войну против Фурина из-за того, что Сакура его ударил. Но Сакура даже не слушал. Он сосредоточился на словах Тачибаны, когда снова ударил лидера и заявил, что не он один избегает людей. Сакура высказал свои истинные чувства по поводу своей внешности. Он не понимает, почему люди так себя ведут. Он лучше всех знает, что выглядит странно, но никогда ничего не делал тем, кто его оскорблял. Он такой, какой есть. Сакура начал избивать эту огромную толпу головорезов, думая, что пока он самый сильный и лучший боец, он будет главным. Быть одному – это не значит ничего не значить. Банда попыталась напасть на него все вместе, но это было бесполезно, потому что Сакура намного опытнее их. Сакура просто расправлялся с каждым, кто подходил к нему, и бой был чертовски неравным, несмотря на то, что их было больше. И тут один из них схватил Тачибану. Но он дорого заплатил за этот глупый поступок, потому что Сакура вырубил его. Тачибана поблагодарила его, но Сакура снова сказал, что эти придурки просто разозлили его. Они попытались достать нож, и он сказал этим идиотам, чтобы драка была честной. Один из них попытался подкрасться к нему, но в итоге получил хороший урок. Сакура продолжала отбиваться от них, но он не мог отойти от Тачибаны. Он не понимал, какого черта он вообще ее защищает, и напомнил себе, что помогать другим – это всегда плохо заканчивается. Но Сакура продолжала отбиваться, и один из бандитов порезал ему ногу ножом. Сакура оказалась в очень неприятной ситуации и подумала, что именно поэтому он не защищает людей. Он снова спросил себя, зачем он вообще решил помочь ей, и приготовился ударить нападавшего битой. Но тут кто-то вмешался и остановил драку. Сакура увидела, что это незнакомец в полицейской форме. Он заблокировал удар битой и сказал Тачибане, чтобы она не говорила одному человеку, что была в опасности. Этот парень вырубил нападавшего и сказал бандитам, что они испортили весь город. Пришли его друзья, и парень сказал им, что у них большие проблемы. Подкрепление прибыло, но они были разочарованы, увидев так мало противников, ведь им не нужно было драться. Сакура был в шоке, потому что не мог понять, почему Фурин спасает его. Бандиты были в ужасе, когда увидели Хираги, но думали, что справятся с ним, потому что их было больше. Хираги сказал остальным быстро разобраться с этими придурками. Они начали избивать их. Один из бандитов напал на Сакуру. Сакура застрял в неприятной ситуации, потому что его нога не двигается. Хираги снова спасает его и говорит, чтобы он отступил, если ему больно. Сакура злится и говорит, что Хираги ему не начальник. Он объясняет, что с бандитами должен был разобраться сам, но Хираги просто говорит ему не двигаться, потому что так им сложнее его защитить. Сакура в шоке. Он оглядывается и видит, что жители города поддерживают напуганных парней. Сакура не может поверить своим ушам, а Татибана напоминает ему, что в городе практически не было службы безопасности. Но все изменилось благодаря студентам Фурана. Первое, что они сделали, повесили объявление на въезде в город. Там было написано, что если кто-то причинит вред жителям города или их имуществу, они разберутся с этим, кто бы это ни был. Татибана объясняет, что со временем жители города стали называть студентов Фурана Бофу и щитом, потому что они защищали город. Их называют ветрозащитники. После драки все жители города вышли поблагодарить парней. Раньше их считали хулиганами, но теперь студенты Фурана пользуются большим уважением в обществе. Но они все равно дерутся. Их все любят.
Но самое главное, они нужны. Сёкира был поражен тем, насколько этот город отличается от других, потому что к бойцам относятся как к героям. Они выглядят как бандиты и постоянно дерутся, но их никто не боится. Секира испытывает самые разные эмоции, и он в шоке, когда горожане говорят ему, что он отлично справился, держа оборону в одиночку. Какая-то милая старушка даже предлагает ему перевязать рану. Но Секира не может справиться с этой добротой и требует, чтобы они прекратили. Татибана сохраняет спокойствие и начинает обрабатывать его рану, напоминая, что он был совсем один. Но она объясняет, что видит его насквозь и знает, что он не хочет быть один. Она не может до конца понять его, но говорит, что людям в этом городе нужна его сила. Секира не может справиться со всем этим и прямо заявляет, что ему никто не нужен и он не хочет ни во что ввязываться. Татибана быстро замечает, что его действия говорят об обратном. Она вспоминает старика, которому он помог, и как он сражался, чтобы защитить ее. Татибана говорит, что он не отказался от людей, и ему не нужно этого делать. По крайней мере, она заявляет, что не отвернется от него, поэтому просит, чтобы он тоже повернулся к ней. Татибана уверена, что так он станет тем, кем хочет быть. Секира все еще пытается это принять, но бросается к остальным. Он подпрыгивает в воздух и говорит, что хулиганы теперь играют в героев. Он признает, что разговоры о том, что он защищает город, звучат круто, и он надирает зад главарю банды, который терроризировал город. Все в шоке смотрят на него, и Секира задается вопросом, действительно ли люди будут рядом с ним. Мы узнаем, что это история о том, как парень из низшего сословия, который умеет только драться, становится героем города. Через некоторое время Сакура приходит в ресторан Тачибаны, злая, потому что Масата тащит ее на спине. Он беспокоится, что она поранится, когда будет слезать, но говорит бабушке, чтобы она поторопилась. Но черт возьми, Масата удивляет его, грациозно спрыгнув с лошади, и Сакура злится, потому что она сказала ему, что у нее так сильно болят бедра, что она не может ходить. Старушка благодарит его, но Сакура все еще не знает, как реагировать на ее доброту. Тачибана останавливает его и дает ему поесть, потому что сегодня у него вступительные экзамены. Еще очень рано, и она понимает, что он волнуется перед школой. Сакура отрицает это, но она понимает, потому что у Фурина много интересных персонажей. В этот момент появляется парень по имени Нари и врезается лицом в землю. Он спрашивает Тачибану, что она думает о его новой форме. Но Сакура замечает, что на его куртке все еще есть бирки. Нари удается их оторвать, и Тачибана говорит Сакуре, что они будут учиться в одном классе. Ниири замечает растрепанные волосы и взгляд Сакуры, и Сакура думает, что у него с этим проблемы. Нари удивлен его поведением и думает, что Сакуре должно быть нелегко приходится в таком юном возрасте. Нари пытается понять, почему в их город приехал какой-то незнакомец. Сакура обижается, но Тачибана уверяет его, что Нари так ведет себя со всеми. Нари приходит в восторг и говорит Сакуре, что Фурин-хай – необычная школа, и местные ребята заступаются за своих. Защищай слабых и наказывай злодеев. Они настоящие герои правосудия. Все, кто приезжает в Фурин, хотят быть похожими на них и тоже защищать город. Нари один из них, но он задается вопросом, почему там оказался кто-то вроде Сакуры, кто не имеет никакого отношения к Фурину. Сакура рассказывает, что он приехал сюда, чтобы занять первое место. Защищать город – это круто, но здесь много сильных ребят. А Сакура просто хочет быть лучшим среди них. Нари становится серьезным и говорит, что не стоит хвастаться, если не можешь это доказать. Но он говорит это потому, что боится, что Сакура облысеет. Сакура заканчивает свою маленькую комедию и требует, чтобы они подрались. Но уже поздно, и Нари собирается патрулировать город перед церемонией открытия. Он заявляет, что с сегодняшнего дня он будет героем правосудия. Но черт возьми, он показывает, какой он неуклюжий, когда уходит. Татибана замечает, что этот парень очень забавный. Но Секира не может поверить, что такой придурок, как он, хочет быть героем правосудия. Татибана удивляется, когда Сакура говорит о чьей-то внешности. Но Сакура имеет в виду, что эти парни ему нравятся. Они всегда трусят, когда дело доходит до драки, и Сакура считает это самым отстойным. Татибана говорит, что это всего лишь его предположение. Но Сакура объясняет, что видел это слишком много раз. Затем Татибана рассказывает ему кое-что интересное. Она говорит, что кофейные зерна выглядят совсем не так, как те, что она хранит в банках.
Урок в том, что если ты видишь только одну сторону, ты никогда не увидишь всю картину. Она говорит, что Сакуре не стоит так быстро судить людей и советует ему лучше их узнавать, чтобы видеть, какие они на самом деле. Сакура действительно усвоил этот урок, но он думает, что она имеет в виду, что Нари крутой боец. Тачибана очень разочарован. Он думает, что Нари интересуется только боями. После того, как Сакура уходит, он все еще думает, что что-то понял, и вдруг кто-то останавливает его и предлагает бесплатный хлеб. Парень в шоке, и пекарь объясняет, что дети из страха всегда помогают городу и хотят отплатить за это. Они узнают в Сакуре парня, который недавно заступился за них, и все говорят о нем. Сакура не знает, как реагировать на похвалу, и уходит, но они настаивают, чтобы он взял с собой бутерброды на обед. Пока Сакура идет по городу, он замечает, что другие люди чувствуют то же самое. Он не может понять, в чем дело, и думает, что не так с этими людьми, которые слишком добры к нему. Но потом Сакура понимает, что он просто думал, что они будут обращаться с ним как с дерьмом. И тут Сакура в шоке, когда девушка просит его о помощи. В каком-то темном переулке Нари избивают, потому что он пытался остановить парня, который приставал к девушке. Они насмехаются над ним, говоря, что он не будет защищать город, потому что сам нуждается в защите. Нари пытается заставить их извиниться, но они просто толкают его. А потом эти ребята чертовски удивляются, когда Нари заявляет, что любой, кто причинит боль или испортит жизнь городу, будет уничтожен группой Б, в которой ты находишься. Они все начинают смеяться, говоря, что так разговаривают только парни из шоу о супергероях. Ведущий очень раздражается и говорит, что не имеет значения, что Нари ветровка. Именно его уничтожают. Чувак собирается напасть на него, но Сакура появляется как раз вовремя, чтобы помочь Нари. Нари в шоке и недоумевает, почему Сакура спасает его. Но Сакура даже не обращает на него никакого внимания. Хулиганы смеются, потому что Сакура вмешивается, чтобы спасти своего приятеля. Но Сакуру это оскорбляет. Он говорит, что это неправда, и он просто ненавидит слабаков, которые думают, что они сильные. Сакура прямо заявляет, что его от этого тошнит. Так что хулиганы решили показать им, на что они способны. Нари боится за свою безопасность, потому что уверен, что Сакура не сможет справиться с ними в одиночку. Но беспокоится ни о чем, так как ребята выбыли всего через 2 минуты. Нари не может поверить своим глазам и задается вопросом, кто же, черт возьми, такая Сакура на самом деле. Теперь Нари по-настоящему боится его. Но он все равно благодарит Сакуру за помощь. Нари уверен, что Сакура должно быть разочарована, увидев такого человека, как он, в Баффини и в школе Фурин. Но Сакура просто указывает на то, что он не спасал его. Сакура называет его типичным позером и предупреждает Нари, чтобы он знал свои пределы и на что он действительно способен. Нари рассказывает свою историю о том, как его постоянно избивали в средней школе. И вот однажды кто-то из Фурина пришел ему на помощь. Обычно он бы испугался, но в тот момент этот человек был чертовски крут, и Нари захотел стать таким же, поэтому он поступил в Фурин, чтобы тоже стать крутым. Но теперь он понимает, какой он жалкий. Сакура понял, что Нари показался ему трусом, но теперь ясно, что Нари может постоять за себя. Сакура говорит ему, что он слабый боец, но, возможно, он не такой уж и никчемный. Нари в шоке, а девушка, которую он защищал, подходит, чтобы поблагодарить его за помощь. Она благодарит и Сакуру, но он пытается уйти. Нари останавливает его и снова достает свой блокнот. Он засыпает Сакуру вопросами о его росте, весе, группе крови и увлечениях. Парень сходит с ума, анализируя Сакуру и делая заметки как сумасшедший. Сакура прерывает его. Нари объясняет, что ему нравится собирать информацию о парнях, которыми он восхищается и считает крутыми. Сакура говорит ему делать то, что он хочет, и Нари воспринимает это как приглашение понаблюдать за Сакурой поближе. Нари предлагает провести для него экскурсию, утверждая, что он, возможно, не очень хорош в драке, но он лучший гид, когда дело касается города и его жителей. Сакура удивлен, когда Нари заявляет, что может провести его до самого верха. Но в следующий момент Нари заставляет Сакуру поторопиться. Но Сакура хочет поесть, потому что после драки он жутко голоден. Сакура в восторге от вкуса хлеба, и Нари тоже увлекается, но потом понимает, что им нужно идти в школу. Наконец, они оба добираются до школы. Сакура в восторге, потому что там будет целая толпа людей, таких же, как те парни, с которыми он уже встречался. Нари просматривает список учеников и приходит в восторг, потому что видит, что они с Сакурой в одном классе. Нари в шоке от всех остальных имен в списке, но он никого из них не знает лично. Это просто люди, на которых он равнялся. Сакура не думает, что это важно, кто будет в их классе. Но Нари говорит, что им придется проводить много времени с этими ребятами. И тут Нари замечает одно имя, и Сакура видит, что он очень напряжен. Нари отмахивается и просит Сакуру быть дружелюбным со всеми в классе, может быть, даже улыбнуться.
Сакура думает, что Нари шутит, но тот напоминает ему, что баффинцы объединились, чтобы защитить город. Сакура не местный, и эти парни наверняка спросят, зачем он приехал в Фирин. Нари считает, что очень важно показать, что Сакура не представляет угрозы и не враг Баффину. Но Сакура даже не обращает на это внимания. Он готовится к бою. Нари удивляется почему, и он в шоке, когда Сакура говорит, что просто готовится ко всему. Нари разочарован, потому что Сакура его не слушает. Он говорит, что даже малейшее недоразумение может настроить против него всю школу. Сакуре плевать, если все ополчатся против него. Он напоминает Нари, что он здесь, чтобы пробиться на вершину. Сакура входит в класс, и Нари в ужасе, потому что все смотрят на него, а в классе полно крутых ребят. Но Сакура не мог и мечтать о лучшей компании. Один из студентов знает, кто такой Сакура, но Сакура настороже. Нари извиняется за него и сразу же узнает студента по его книге. Затем этот парень говорит, что его зовут Джек Воробей. Сакура сначала верит ему, а Нари представить не мог, что этот холодный на вид парень может быть таким шутником. Нари знает, что на самом деле его зовут Са, и Са говорит, что повязка на его правом глазу сдерживает древнего китайского духа. Сакура выходит из себя, когда понимает, что этот парень просто треплется, но Са становится серьезным и подходит к Сакуре. Атмосфера накаляется, и Нари думает, что к приезжим действительно относятся как к чужакам. Сакура готовится к драке, и Нари боится, что это может плохо кончиться. Но тут Са гладит Сакуру по спине и хвалит его за то, что он был звездой вчерашней уличной драки. Остальные студенты удивляются, о чем он говорит, и Са объясняет, что до появления Хираги Сакура уже сдерживал толпу и защищал город. Нари ничего об этом не знал. Остальные студенты начинают собираться вокруг Сакуры. Ходили слухи о каком-то неизвестном студенте в их форме, и они рады, что этот человек помог городу. Они подходят слишком близко, но Нари понимает, что это лучше, чем если бы они набросились на Сакуру. Они явно не видят в нем врага. Так что Нари расслабляется, потому что человек, которого он раньше боялся, теперь тоже хорошо относится к Сакуре. Эти парни все еще удивляются, зачем Сакура вообще приехал в Фурин, и Сакура рассказывает, что приехал сюда, чтобы занять первое место. Все были удивлены, и Нари попытался объяснить, что Сакура не собирается их бить и унижать, но Сакура сказал, что он именно такой. Но тут вмешался его новый приятель и попросил его успокоиться. В этот момент кто-то опрокинул стол, и это был какой-то страшный студент. На лице Сакуры появилось возбужденное выражение, но Нари умолял его не драться с этим парнем. Это самый опасный парень в их классе, может быть даже во всей школе, его зовут Киотара. Сакура сказал, что ему больше нравится драться с такими психами, как он, и Киотара сказал, что он его раздавит. Киотара нанес мощный удар, и Нари был шокирован, когда понял, что Суо мгновенно увернулся. Сакура тоже уклонился и похвалил Киотару, сказав, что он ожидал увидеть такого в Фурине. Киотара разозлился еще больше, но Сакуре это нравилось. Потому что именно этого он и ждал. Нари был в ужасе, но Суо был рад, что что-то происходит. Суо объяснил, что Сакура облажался, заявив, что он будет главным в школе перед Киотаро. Сакура изо всех сил пытался уклониться от атак Киотаро. В то же время Суо рассказал, что Киотаро был главным в школе еще со средней школы. Из-за его преданности. Киотаро был единственным, кому разрешалось называть себя Пкамином, прежде чем он официально начал задирать всех. Он настолько предан главному, что получил прозвище «фанатик главного». Другой студент попросил Суо остановить драку, потому что он был уверен, что Киотаро надерет зад новичку. Но у всех отвисли челюсти, когда Сакура уклонился от еще одной атаки и нанес ответный удар. Сакура говорит, что Киотаро просто фанат самого крутого парня в школе, то есть он не может думать самостоятельно. Этот парень, наверное, даже не может сделать выбор, поэтому Секира ясно дает понять, что у такого человека нет шансов против него. Койот весь в крови и зол, но не отступает, они собираются продолжить драку. Но тут их прерывает объявление. Парень на другом конце провода ужасно косноязычен, но в конце концов приветствует всех студентов в Фурине. Сакура раздражена, что их прервали, и хочет вернуться к драке. Но все остальные студенты внимательно слушают объявление. Сакура задается вопросом, кто этот парень, который смог привлечь их внимание. Оказывается, его зовут Юмамия, и Сакура понимает, что он самый крутой парень в школе, самый сильный. Все с нетерпением ждут, что он скажет, но Юмамия говорит, что забыл. Он просто советует всем наслаждаться молодостью. Они учатся в старшей школе, поэтому должны запомнить кучу всего. Он предлагает всем пойти на пляж и купить мороженое.
Нари не может поверить, что этот крутой парень говорит такое. Но Киотаро думает, что он пытается насмехаться над самым сильным. Юмамия считает, что среди такого количества студентов обязательно найдутся задиры, но он уверен, что они не будут устраивать драку в первый же день. Киотаро пытается скрыть, что в первый же день есть задиры, которые дерутся, поэтому вытирает кровь с лица. Затем Юмамия становится серьезным и говорит всем защищать чертов город. Их назвали Бафрин, и они должны защищать людей и все, что имеет значение. Это единственное правило в школе, и все ученики принимают это. Сакура в шоке от того, что этот парень даже не в комнате. Но все хотят следовать его приказам, и он задается вопросом, насколько крут Юмамия как боец. Суо хочет, чтобы два бойца пожали друг другу руки и проявили уважение. Но Сакура еще не думает, что бой окончен. Нари удивляется, почему Сакура покраснел. Но Сакура затыкает его. Сёо напоминает Киотаро, что Юмамия не обрадуется, если узнает, что он дрался с одноклассником. И он говорит Сакуре, что нужно уважать других учеников, если он хочет быть лучшим. К удивлению, Киотаро хочет пожать руку. Нари просит Сакуру поторопиться и сделать это. Сакура готовится и говорит себе, что нужно просто пожать эту чертову руку. Должно быть, Сакуре пришлось пройти через многое, потому что он напоминает себе, что нельзя ударить Киотаро по руке или швырнуть его на землю. Сакура пожимает ему руку, но думает, что это странно прикасаться к людям вне боя. Суо рад, что их молодость горит ярким пламенем, но их хватка настолько крепкая, что они оба задаются вопросом, не горилла ли перед ними. Остальные ученики в восторге и не могут поверить, что Сакура действительно ударил Киотаро. Сакура удивлен, что они так хорошо к нему относятся, но понимает, что так было всегда, с тех пор, как он пришел в Фурин. Сакура молчит, но остальные ученики думают, не вырубил ли его Киотаро или что-то в этом роде. Сакура присоединяется к веселью и говорит, что его не так-то просто одолеть. Но про себя он думает, что даже не подозревал, что люди могут быть такими дружелюбными. В этот момент студентам говорят выйти на улицу. Через несколько минут Сакура удивляется, что они закрасили какое-то граффити. Сакура не понимает, зачем они это делают, но Нари гордится своей работой, а Суо хвалит его за умение рисовать. Мы возвращаемся к тому, что было до того, как они начали рисовать. Показываем, что произошло, когда им сказали выйти на улицу. Студент, который их позвал, объясняет, что у него будут проблемы, если они будут долго собираться. Им потребовалось почти 8 минут, чтобы выйти. Хираги говорит, что даже малыши двигаются быстрее, чем эти придурки. Сакура говорит Нари, что видел Хираги, когда тот спас Татибану. Но Хираги подслушивает и злится. Сакура не должен был упоминать Татибану, и Хираги объясняет, что у него будут серьезные проблемы, если кто-то узнает, что Татибана был в опасности. Хираги угрожает, что если Сакура не будет его слушать, то случится что-то плохое. Но оказывается, что он просто кашляет кровью. Хираги принимает таблетки от желудка и говорит, что не знает, почему Сакура пришел в эту школу, но он выбрал себе крутого лидера. Нари хочет знать, что за человек Хираги. Сакура объясняет, что он из тех чудаков, которые доводят себя до того, что у них болит живот и им нужны таблетки от газов. Нари внимательно слушает Хираги и говорит, что это потому, что Хираги – один из 4 королей школы. Юмами сидит на вершине Бафрина, а прямо под ним его генералы – 4 короля. Каждый из них капитан на протяжении 3 лет обучения. Хираги делит студентов на группы, где капитаном становится второкурсник или третьекурсник, и говорит, что они будут патрулировать город. Хираги – капитан группы Сакуры, в которую также входят Найри, Суо и Кё. Кетера и Сакура в одной группе, потому что Юмами сказал Хираги присматривать за драчунами. Ребята в шоке, что он знает об их драке. Сакура говорит, что он просто защищался. Хираги приходится их разнимать, чтобы они продолжили патрулирование. Сакура говорит, что они просто ходят по городу и спрашивает, почему они не наказывают нарушителей. Но Хираги объясняет, что это было бы нападением, а не защитой. Достаточно просто ходить по городу в форме, чтобы отпугнуть мелкие банды. Так что таков план. Сакура считает, что это чертовски скучно, но Хираги говорит, что если ему нравится только драться, то это тоже не очень весело. Затем Хираги выполняет свой долг и помогает пожилому мужчине подняться по лестнице. Оказывается, они закрашивают граффити, потому что это часть работы Бафрина. Когда они заканчивают, им дают перекусить в знак благодарности. Хираги понимает, почему Сакура так любит драться, потому что все остальные ребята из Бафрина были такими же. Но в конце концов они понимают, что быть полезными горожанам тоже весело. Сакура задумывается и откусывает кусочек закуски. Они проходят мимо туннеля, и Сакура замечает символ какой-то уродливой собаки. Найри просит Сакуру следить за своими словами и объясняет, что они находятся на границе между Пкамином и территорией другой команды. Как только они пересекают железнодорожные пути, они оказываются в другой стране с другими чертовыми правилами, и там было бы опасно наживать себе врагов. Символ другой команды
команды голова льва, и они считают, что силы — это все. Это должно отпугивать чужаков, но Сакуре это нравится. И вот ребята видят, как школьника из средней школы Фурин преследуют парни с головой льва. Ясно как день, что этот парень не успеет вовремя пересечь железнодорожные пути, поэтому Хираги опускает голову, потому что они ничего не могут сделать. Но тут вдруг все сходят с ума, когда Сакура и Кьотаро набрасываются на парней с головой льва. Наэр в ужасе, потому что они не должны были связываться с селом территории льва. Сакура говорит, что это дети из их чертовой команды. Так что Сакура и Кьотаро указывают, что это парни с головой льва начали драку. Сакура говорит Кьотаро, чтобы он уходил, потому что он справится сам, но парень не слушает. Парни с головой льва начинают издеваться над своим товарищем, которого вырубили одним ударом. Но Сакура думает о том, какие они безжалостные, потому что они из одной чертовой команды. И тут парни с головой льва начинают паниковать, потому что кто-то появился после того, как увидел, что произошло. Хираги не может поверить, что это тот самый парень. Он говорит, что это второй по старшинству в команде льва по имени Тогами. Тогами спрашивает, что черт возьми происходит, и небрежно здоровается с Хираги. Хираги объясняет, что эти парни преследовали одного из их ребят. Сакура злится на этого парня, но он понимает, что Тогами не шутит, когда тот говорит, что Сакура и Кьотаро выбили из его команды дух. Парень, которого они вырубили, встает злой, потому что они нарушили правила и зашли на их территорию. Но Тогами шокирует всех, разбивая бутылку о его голову. Тогами плевать, что они зашли на чужую территорию. Ему важно только то, что этот парень проиграл. Тогами начинает избивать этого придурка удар за ударом и объясняет, что проигрыш означает слабость. В банде львиная голова не любит слабаков, поэтому он продолжает избивать его, но тут вмешивается Хираги. Хираги говорит, что он из банды Тогами, но Тогами поправляет его. Он срывает с парня куртку с изображением львиной головы и говорит, что их банде не нужны слабаки. Все в шоке от этого жестокого парня. Но Сакура думает, что он просто слабак. Он думал, что в банде львиная голова верит, что сила — это все. Но он говорит, что избиение слабых не доказывает силу. Сакура подходит к этому парню, разочарованный тем, что он думал, что нашел веселую банду. Все в шоке, что он встал на защиту Тогами. И члены банды Львиная Голова уверены, что Тогами убьет его за то, что он сказал. Но, к удивлению, Тогами не злится. Его больше интересует странная прическа Сакуры. Тогами не нравится, как быстро Сакура говорит, и он становится серьезным и говорит, что это его бесит. Тогами объявляет, что принял решение и обещает избить Сакуру до полусмерти, когда придет время. Он даже говорит, что запомнил лицо Сакуры. После этого у Львиной Головы проблемы. Нари в ужасе, говорит, что Сакура и Кьотаро, возможно, только что развязали чертову войну. Суу успокаивает его и говорит, что не хочет, чтобы Нари закончил как Хираги. Хираги так нервничает, что ему приходится выпить 10 таблеток от газов. Нари пытается напомнить ему, что нельзя превышать рекомендуемую дозу. Нари жалеет, что Сакура спровоцировал Тогами, и говорит, что, может быть, после этого удара они бы отделались. Но Хираги знает, что это не так. Он объясняет, что Тогами, наверное, самый вспыльчивый парень в Львиной Голове, и он бы не оставил это просто так. Но что сделано, то сделано. Затем Хираги шокирует всех, когда признается, что должен был сделать первый шаг, и извиняется. Он говорит какому-то старшекласснику по имени Сасаки пойти с ними, чтобы они могли доложить Юмамиё. Сакура понимает, что у Хираги действительно проблемы с желудком, и спрашивает, не боится ли Хираги до чертиков идти к Юмамиё. Юмамия во время своего объявления казался спокойным. Сакура задается вопросом, что он за человек. Они поднимаются на крышу школы, и все поражены, насколько круто там выглядит. Хираги подходит к Юмамиё, а Сакура готовится встретиться с главным боссом школы. Но все ученики в шоке, когда Юмамия просто в восторге от своих планов. Этот придурок хочет устроить барбекю летом, и Сакура задается вопросом, действительно ли этот парень главный. Затем Хираги говорит, что у них проблемы, но Юмамия говорит, что уже знает об этом. Это странно, потому что никто еще не мог рассказать ему о случившемся. Но оказалось, что он просто болтает о своих чертовых растениях. Остальные члены команды наконец-то поняли, почему Хираги не любит отчитываться перед Юмамией. Этот чувак никогда не слушает, что ему говорят. Сакура пытается привлечь его внимание, но Кьотаро злится, потому что он не позволяет никому говорить со своим кумиром. Парень уже готов был наброситься на него, но потом вспомнил, что Юмамия здесь и не одобрил бы этого. Так что они все успокоились, и Юмамия продолжил рассказывать о своей империи растений, хотя им нужно было сосредоточиться на настоящем деле. Сакура не может отличить одно растение от другого,
другого, и хотя Юмамия может и хороший парень, Сакура еще больше запутался, почему он пользуется таким уважением у многих людей. После того, как Юмамия целую вечность рассказывал о своих растениях, парень, которому надрали задницу, заговорил и рассказал, что произошло сегодня. Он увидел, как в городе воришка устроил беспорядок и попытался его догнать, но не успел опомниться, как оказался на территории львов. Бандиты шли по его следу, и у него не было ни единого шанса убежать. Когда он уже собирался сдаться, Сакура и Киотару ворвались как герои и спасли его жалкую задницу. Парень так восхищался студентами Фурана, что хотел быть похожим на них. Но вместо этого он устроил драку с одним из львов, втянув всех в неприятности, и за это искренне извиняется. Юмамия называет Сасаки по имени и хвалит его за то, что он сделал. Конечно, он, возможно, непреднамеренно развязал войну, но он сделал это, пытаясь защитить жителей этого города, так что ему не за что извиняться. Что касается войны, то ему не стоит об этом беспокоиться, потому что Юмимия сказал, что лично займется этим. Но если честно, ему не терпится узнать, как Сакура и Киотара спасли людей. Сасаки объясняет, что они сбили одного из парней с ног. Юмимия прекрасно знает, что львиная голова не одобрит этого, но ему это кажется чертовски забавным. Хираги подходит и извиняется, потому что все это безумие произошло, когда он должен был присматривать за ними. Но Юмимия не винит его, потому что ошибки случаются постоянно. А потом Нари выдает Сакуру за то, что она все усугубила, насмехаясь над Тогами. Сакура объясняет, что он не мог спокойно слушать, как Тогами говорит, что сила — это единственное, что имеет значение, в то время как этот парень просто издевается над слабыми. Поэтому он сказал это ему в лицо, не испытывая сожаления. Юмимия понимает, что произошло. Он встает, и Секира думает, что он сейчас набросится на него, но Юмимия просто гладит его по голове и говорит, что думал о том же, потому что у этих парней неправильное мышление. И еще Юмимия слышала о вчерашнем героизме Сакуры на главной улице, а сегодня он спас Сасаки. Юмимия хвалит Сакуру за то, что он заботится о людях. Киотара очень ревнует, потому что Сакура привлекает всеобщее внимание. А Сакура чувствует себя рядом с ним как-то странно непринужденно. Он начинает понимать, почему люди постоянно тянутся к нему. Потому что он такой, что рядом с ним чувствуешь себя в безопасности. Но Сакура не собирается поддаваться этому теплу. Он просто отбрасывает руку Юмамии. Прямо сейчас. Хираги звонит Кадзи своему парню, но он слышит только слова «львиная голова», прежде чем звонок обрывается. Юмами спрашивает, что случилось, но не успевают они ничего понять, как слышат голос из мегафона. Они смотрят вниз и видят, как какой-то парень тащит одного из студентов, который вырубил его. Он говорит, что он главный в Шишитаане, также известном как «Львиная голова», и его зовут Тамияма. Этот парень пришел сюда и избил студентов из Хелла Фурана, потому что хочет сразиться с Юмамией. И по его улыбке видно, что он очень взволнован. Найри теряет самообладание, потому что лидер львиной головы здесь, а Сакура возбужден, потому что знает, что Тамияма должен быть сильнее Тогами. В этот момент Сакура чувствует чье-то присутствие позади себя, но не может понять, кто это, поэтому когда он видит, что Юмамия подпрыгивает, он идет за ним, а остальные следуют за ним. Когда они выходят на улицу, Юмамия говорит им держаться подальше, но Сакура, будучи Сакурой, настаивает на драке. Юмамия холодно предупреждает его, что не повторяет приказы дважды. Сакура чувствует, что должен подчиниться, потому что знает, что если бы он сейчас возразил, то получил бы удар в лицо. Но он не понимает, почему Юмамия так быстро изменился. Он подходит к Тамияме и говорит, что тот все еще держит одного из студентов Фурин за волосы, но Тамияма просто отмахивается и смеется прямо в лицо Юмамиё. Сакура думает, что этот парень должно быть чертовски сильный или просто сумасшедший, раз у него хватает смелости так разговаривать с Юмамией. И сейчас ему хочется только одного – сразиться с Юмамией 1 на 1. Потому что у него есть веская причина после того, что сделали Сакура и Киотара. Юмамия просто стоит и наблюдает, как Тамияма ходит вокруг него, все еще умоляя о драке, как ребенок, который хочет пойти на вечеринку. Но потом Юмамия говорит, что хотя Фурин и начал драку, когда вырубил того парня под мостом, Тамияма в отместку зашел слишком далеко. Поэтому он считает, что они могут считать это ничьей. Но это не значит, что все улажено, потому что Тамияма бьет Юмамию ногой в лицо. Юмамия ловит его, но Тамияма на самом деле не пытался напасть на него из-под тишка. Он просто хочет устроить еще больше проблем, чтобы у него был повод подраться с Юмамией. Это чертовски странно, почему он так одержим дракой. Поэтому Юмамия спрашивает, чего он хочет.
Тамияма говорит, что это не обязательно потому, что он хочет драки, а потому, что хочет, чтобы Юмамия был на стороне Леона. Он был очень одинок с тех пор, как занял первое место. Но у Юмамии, с другой стороны, есть куча друзей, с которыми можно потусить. Поэтому Тамияма придумал логичное решение. Забери у Фурина все, чтобы он тоже мог повеселиться. Юмамия понимает, к чему клонит Тамияма, но прежде чем он успевает что-то сказать, появляются другие члены львиной головы. Тамияма не понимает, зачем они здесь, ведь он не вызывал подкрепления, и они прямо говорят ему, что это было опасно, нападать в одиночку на такого сильного противника, как страх. Сакура и остальные подходят к Юмамиё, и хотя он просит их отойти, Сакура не двигается с места. Потому что, хотя он и уважает честный поединок, он не потерпит, если кто-то вмешается. Тамияма злится, потому что он уже собирался сразиться с Юмамией и хочет, чтобы все остальные ушли. Но Тогами не думает, что сегодня будет поединок, особенно когда на них смотрит вся школа. Юмамия, что происходит? Он кричит, чтобы все оставались на своих местах, и выходит вперед, говоря, что сразится с Тамиямой, как тот и хотел. Он просто хочет, чтобы Тамияма сказал своим людям уйти, чтобы не было проблем. Тамияма рад, что наконец-то сможет сразиться. Но тут какой-то придурок из львиной головы начинает оскорблять Юмамию, называя его слабаком, и это выводит из себя Кетера, который терпеть не может ненавистников Юмамии. Потом еще один начинает издеваться над Суо, говоря, что он такой простой, что ему нужны аксессуары, чтобы выделиться. Но видя, как он держит руки, как девушка из аниме, Суо находит это чертовски милым. Тогами вмешивается, говоря всем, чтобы они успокоились на секунду. Затем он говорит Томиэме, что если тот действительно хочет устроить дуэль, то лучше отложить ее на потом, потому что уже темнеет. Если они начнут драться в темноте, то не смогут оценить, насколько сильно они напугали студентов. Сакира отвечает, что единственное, что будет разбито, это лицо Тогами. И поскольку Томиэма видит, что между ними двумя есть напряжение, он предлагает устроить командную дуэль. Они могут устроить несколько поединков 1 на 1, Юмами будет сражаться с Томиэмой, Тогами с Сакурой, Хьотара с Юкинари и, наконец, Суо с Канема. Юмами говорит, что если он хочет дуэли, то их двоих будет достаточно. Но тут Томиэма предлагает устроить полноценный турнир, потому что это звучит веселее. Сакура и остальные соглашаются, но как только они думают, что все решено, появляется еще один парень с головой льва и тоже хочет участвовать в турнире. У него есть претензии к Хираги, и Хираги готов драться, поэтому он тоже присоединяется к турниру. Когда все улажено, Томиэма объявляет, что судьба команды «Львиная голова» на кону, так что им лучше выложиться по полной и повеселиться. Позже они все идут в кафе, чтобы перекусить и отдохнуть, и Нари волнуется, потому что думает, что они вляпались в неприятности. Сакура уже устала от нытья Нари. Но ведь это он заварил всю эту кашу. Татибана приносит еду и говорит Нари, что нет смысла так переживать, потому что это ничего не изменит. Но у Нари есть веская причина для беспокойства, потому что если Юмамия каким-то образом проиграет, Бафин может пойти ко дну. Татибана настаивает на своем, говоря, что беспокойство ничего не изменит, и он прекрасно знает, что эти ребята не настолько слабы, чтобы проиграть львиной голове. Сакура уничтожает еду с такой скоростью, что это просто невероятно, и когда он заканчивает, спрашивает, может ли он уйти на сегодня. У Нари отвисает челюсть от того, как быстро он все съел, но им приходится ждать Юмамию и Хираги, потому что они остались, чтобы убедить других студентов Фурина не усугублять ситуацию еще больше. Сакура понимает это, но не знает, почему они должны были встретиться именно здесь. Суо объясняет, что это место что-то вроде зоны отдыха для студентов Фурина, где они собираются перед серьезными разборками, и как только он это говорит, в дверь врывается Юмамия и начинает флиртовать с Татибаной. Сакура подумал, что она его девушка, но они оба это отрицали. Юмамия сказал, что Татибана его любимая сестренка, но она тоже это отрицала, и Сакура совсем запутался в их отношениях. Татибане неловко это говорить, но она объясняет, что они с Юмамией выросли в одном приюте, и Юмамия просто решил, что она его сестра, и все. Суони находит это странным, но он немного шокирован, узнав, что она младшая сестра. Она говорит, что ей всего 16, но он думал, что ей хотя бы 20, потому что она ведет себя слишком взросло для своего возраста. Но пока он это говорит, Киотара подходит и швыряет в него чертов стул, выводя его из себя. Но что действительно выводит его из себя, так это взгляд Юмами, как будто он готов причинить Сакуре боль. Он отмахивается и смеется, а Хираги напоминает Сакуре, что лучше бы Юмами никогда не узнал, что Татибане угрожали, иначе он бы с ума сошел.
Через некоторое время Юмами ест свой обед, а Хираги погружен в свои мысли. Он думает о бывшем главе львиной головы, и Сёкера задается вопросом, были ли они другими в прошлом. Эти парни верили в чистую силу, и у них была целая команда накачанных ребят. Но они никогда бы не опустились до того, чтобы преследовать школьника и нападать на него. У Фурина даже была драка с главой львиной головы, но все остались довольны. Но с тех пор, как Томияма стал главой, все изменилось. Парни постоянно дерутся, и все стало по-другому. Юмами уверен, что виноват Томияма, хотя у него нет доказательств. Но если они подерутся завтра, они точно узнают, потому что иногда только драка может заставить таких парней понять друг друга. Когда наступает время закрытия, Татибана закрывает магазин, и все собираются уходить. Но перед уходом Сасаки благодарит Сакуру за то, что она спасла его, когда он был в беде. И, конечно, Сакура снова смущается, как застенчивый щенок. На следующее утро они все подъезжают к мосту и направляются на территорию львиной головы на турнир, где их уже ждет Томияма и остальные члены команды. Томияма идет впереди, а команда Баффина следует за ним. По дороге Сакура замечает, что все вокруг забито барами. Найри объясняет, что ночью здесь очень многолюдно, но и чертовски опасно. Только сейчас Сакура понимает, почему Найри здесь, и говорит, что он не собирается драться один на один. Нари прямо заявляет, что он здесь, потому что он фанат. Даже если он не может защитить других, он хочет защитить хотя бы себя. Нари спрашивает, может ли он чему-то научиться, наблюдая за ними. Сакура злится и говорит, что он может делать все, что захочет, но Суо видит, что Сакура втайне польщена. Хираги злится из-за этого и хочет, чтобы они хоть немного нервничали перед боем. Юмами говорит ему успокоиться и упоминает, что у новичков большой потенциал. Томияма ведет их дальше, и Тогами официально приветствует их в Орионе, секретном логове львиной головы. Найри заглядывает в свою маленькую информационную книгу и объясняет остальным, что раньше логово львиной головы было кинотеатром под названием Орион, но потом он разорился. Теперь они называют его Ори, что означает клетка. Они заходят в кинотеатр, и команда львиной головы радостно приветствует бойцов, которые выходят на арену. Толпа сходит с ума, и Найри очень напуган. Теперь понятно, почему это место называют клеткой, потому что здесь настоящий зверинец. Нари начинает сомневаться, что они вернутся домой живыми. Сакура видит это и напоминает Нари, что он здесь, чтобы учиться. Он говорит Нари, чтобы тот смотрел вперед, и Нари сосредотачивается на этом. Томияма объявляет, что пора начинать, и Юмами говорит, что он превратил это в настоящее шоу. Юмами говорит своей команде, что несмотря на то, что это важное событие, единственный бой, который действительно имеет значение, это его бой с Томиямой 1 на 1. Остальные победы или поражения ничего не значат, поэтому они должны сохранять спокойствие, когда выйдут на сцену. Сакура категорически отказывается и заявляет, что не собирается проигрывать, независимо от того, считается это или нет. Остальные соглашаются, и Юмами рад, что они такие надежные. Томияма хочет сразиться с Юмами первым, но они не позволят капитану начать бой. Блондин хочет выйти первым, потому что все это время он бросал на Киотару убийственные взгляды. Все согласны, и они идут на сцену. Сакура напоминает Киотару, что у них еще есть незаконченное дело. Но если он проиграет этим неудачникам, Сакура больше не хочет с ним драться. Киотара, как всегда, молчит и идет на сцену. Блондина зовут Юкинари, и Нари смотрит его имя в своей маленькой записной книжке. Юкинари известен тем, что одним ударом ломает ребра, но Са говорит, что им не о чем беспокоиться, потому что Киотара такой же. Но Юмами просто шокирует их, когда говорит, что они даже не в одной лиге. На сцене Юкинари раздражен пристальным взглядом Кетара. Он делает подлый трюк, чтобы отвлечь Кетара, притворяясь, что с Юмами что-то случилось. Юкинари пользуется этим и наносит удар, называя Кетара идиотом за то, что тот отвлекся во время боя. Сакура знает, что беспокоиться ни о чем. Кетара просто злится и набрасывается на Юкари. Он называет Юкари идиотом и напоминает ему, что нужно уважать Юмамию. Юкари вырубают, но Секиро разочарован его слабостью. Парни из львиной головы не могут поверить, что его так легко вырубили, и задаются вопросом, кто же этот новичок. Нари указывает, что Кетара хватило одного удара, и парни из львиной головы начинают беспокоиться. Томияма, с другой стороны, находит забавным, насколько Кетара крут.
Парни из Бафферина замечают их и видят, как сосредоточен Тогами. Теперь Томияма хочет подраться с Кетара, поэтому Тогами говорит ему успокоиться и подождать своей очереди. Нари в шоке от их реакции. Им плевать на проигравшего, они восхищаются соперником. Нари еще больше убеждается, что с этими двумя парнями что-то не так. Юмамия говорит, что Кетара всегда был крепким орешком, поэтому неудивительно, что удар в лицо его не пугает. Нари все еще в шоке, но Сакура нет, потому что он уже дрался с Кетара. Остальные в восторге, потому что это значит, что Сакура наконец признал силу Кетара, но Сакура слишком смущен, чтобы это признать. Пока они спорят, Юмамия замечает лидеров львиной головы. Томияма удивляется, как Тогами смог бы победить Кётару, если бы им пришлось драться. Юмамия внимательно наблюдает за Тогами, потому что тот так сосредоточен, что даже не отвечает Томияме. Его серьезность так заводит Томияму, что он просит пару своих друзей очистить сцену. Друзья устали таскать Юкинари и просто сбрасывают его со сцены на землю. Они смеются над Юкари за то, что он такой слабый, и пинают его, когда он падает. Это заставляет Нари назвать их ужасными. Нари в ужасе, когда Сакура говорит двум парням, чтобы они даже не разговаривали с ним. Он больше не хочет слышать, как они говорят о поклонении силе. И ему стыдно, что такие слабаки, как они, вообще разговаривают. Суо присоединяется к разговору и говорит, что такие дети, как они, не поймут, пока не проиграют. Парни злятся и спрашивают, не ищут ли они драки. Их гнев сменяется ужасом, когда Томияма говорит им отойти, потому что они не их соперники. Сакура тоже хочет драться, но Сёа заявляет, что сейчас его очередь сражаться с молчаливым парнем. Сёа говорит, что его противник выглядит очень напряженным, так что им нужно немного размяться. Парень по имени Канема и все остальные подбадривают его. Суо готовится к бою и объясняет, что считал Сакуру глупой, потому что она стремилась к победе. Сакура злится, но Суо объясняет, что ошибался. Он думал, что слова Сакуры были пустыми и бессмысленными. Но теперь он знает, что у Сакуры есть характер. Суо считает, что это круто, и он сделает все возможное, чтобы не отставать от Сакуры. Сакура не знает, что сказать в таких ситуациях, поэтому он просто говорит Суо, чтобы тот поторапливался и выходил на сцену. Нари ищет информацию о Кануме в своей книге, но Сакуру больше интересует Суо. Нари объясняет, что Суо был известен своей силой в средней школе. Сакура может сказать это, просто взглянув на него, но, к сожалению, Нари больше ничего не знает. Хираги говорит, что тоже слышал о Суо, но подробностей тоже нет. То же самое и с Юмамией, но он с первого взгляда понял, что Суо хороший парень. На сцене Канума разозлился, увидев, что Юкари вырубили. Суо говорит, что это не похоже на парней из львиной головы, потому что они обращаются со своими членами как с дерьмом. Кеннима говорит, что знал Юкари всю свою жизнь, и они всегда прикрывали друг друга. Суо говорит, что он начинает задыхаться только тогда, когда становится жертвой, и это детское поведение. Суо откровенно издевается над ним, разговаривает с ним как с маленьким мальчиком, а Сакура думает о том, что выражение лица Суо не похоже на лицо джентльмена. Издевательства Суо заставляют Канему напасть, но все шокированы, когда Суо легко уклоняется от удара. Все смотрят, как Суо продолжает издеваться над ним, предлагая им обоим вести себя как взрослые. Канума чертовски напуган, потому что не понимает, как Суо так быстро оказался позади него. Он решает атаковать быстрее, но в итоге просто падает на землю. Все его попытки ударить Суо проваливаются, и Канума злится еще больше, когда Суо продолжает его оскорблять. Суо просто играет с этим парнем, и Нари поражен, потому что он делает вид, будто его противник сам спотыкается. Зрители начинают злиться на Каниму и просят его прекратить поддаваться. Канима думает о том, что они понятия не имеют, каково это, когда каждое твое движение легко блокируется, и ему хочется, чтобы они попробовали сразиться с Суо. Юмэмия понимает, что Суо необычный джентльмен, и Сакура отмечает, что в нем нет ни капли доброты. Он безжалостен, мучает слабого противника и выставляет его дураком. Канема проигрывает, и становится ясно, насколько велика разница в их навыках. Сакура говорит, что хотел бы покончить с собой, если бы был Канемой, но, конечно, он никогда не окажется в такой ситуации. Хираги удивлен, что Суо пытается что-то доказать в этом бою, и Юмамия понимает, что это потому, что на него кто-то повлиял. Нари тоже это понимает и думает о том, что Суо хочет не отставать от Сакуры. Бой Суо привлек внимание Сакуры, и он думает, как заставить Суо сразиться с ним по-настоящему. Бой продолжается, но ясно как день, что Суо играет с Канемой.
Суо едва успевает уклониться от всех его атак и снова сбивает Канему с ног. Зрители ополчились на Канему, и он в ужасе, когда видит, что Томияма заснул, наблюдая за боем. Что еще хуже, Тогами совсем не впечатлен, и он вспоминает, что случилось с тем слабаком под мостом. Канема начинает паниковать, и его сердце бешено колотится. Все видит это лучше, чем кто-либо другой, и объясняет, что Канума наконец-то начинает понимать, что значит быть взрослым, и что он теряет свой чертов разум. Поэтому он нападает, но Суо останавливает его. Канума был шокирован, когда Суо сказал, что уже знает, что происходит у него в голове. Суо предполагает, что Канума представляет себя тем, кого он раньше высмеивал, и это хорошо, потому что ответ на вопрос, как стать взрослым, это воображение. Канума напуган до смерти, но Суо спокойно говорит, что теперь он может перейти к следующему шагу. Суо продолжает безжалостно учить его, объясняя Кануме, что ему нужна еще одна вещь, чтобы воплотить свое воображение в реальность. Суо готовится напасть, и Канума умоляет его остановиться. В этот момент Тогами просит Суо закончить бой. Канума не понимает, зачем, и Тогами говорит, что он уже достаточно их унизил. Но Тогами поправляется, потому что Канума больше не может их унижать, потому что он больше не в львиной голове. Это был худший кошмар Канумы, и его воображение стало реальностью. Последний урок все заключается в том, что быть взрослым значит уметь сопереживать другим. Для этого нужно воображение и опыт. Сё действительно рад за Кануму, потому что он хоть чему-то научился. Пока Сё прыгает, толпа львиной головы молчит, увидев, что произошло, и в довершение всего они понимают, что Суо всего лишь первокурсник в Фурине. Они начинают понимать, что связываться с Баффином будет большой ошибкой. Юмамия хвалит Суо за эту потрясающую победу, говоря, что он чертовски силен, но Суо не считает себя таким уж впечатляющим. С другой стороны, Нари очень впечатлен, потому что никогда не видел, чтобы кто-то двигался так, как Суо. Он спрашивает, это кунг-фу или какой-то другой стиль боевых искусств, но Суо не может ответить, потому что сам не знает. Его инструктор был самоучкой, поэтому он смешал разные боевые искусства. Но Хираги говорит, что это было чертовски удивительно, когда Сёа так разволновался. Он немного смущен тем, что зашел так далеко, что унизил Канему, но сделал это ради Сакуры. Сакура не хочет брать на себя ответственность за действия Суо, но он предупреждает Суо, что если они когда-нибудь подерутся, то нужно отнестись к этому серьезно. Нари уже устал от того, что Сакура постоянно думает о драках, но Суо не хочет с ним драться, потому что знает, что Сакура будет занозой в заднице в настоящей потасовке. Услышав это, Сакура теряет самообладание и чуть не набрасывается на Суо, и Нари приходится приложить все силы, чтобы удержать его. А Юмами просто рад, что все ладят, если это можно так назвать. В этот момент они видят, как Канума тащит без сознания тело своего друга по полу, выглядя при этом ужасно. Когда Юкинари наконец приходит в себя, он смотрит на Кануму, который, кажется, вот-вот сорвется. Он подползает к нему и спрашивает, проиграл ли Канума свой бой тоже. Канума может только сказать, что все кончено, потому что теперь, когда им обоим надрали задницы перед командой «Львиная голова», они станут боксерскими грушами для всех остальных. Томиэма все еще полон сил и теперь хочет подраться с Суту. Но Тогами хочет, чтобы все было по правилам, поэтому спрашивает, кто следующий. Сакура наконец-то думает, что пришло его время показать себя. Но когда он встает и поворачивается к Тогами, чтобы выйти на сцену, какой-то парень встает и указывает на Хираги, потому что хочет сразиться с ним следующим. У Хираги все еще есть незаконченное дело с Сако, поэтому он извиняется перед Сакурой, потому что должен драться следующим. Сакура не согласен, потому что оба первокурсника уже получили шанс подраться и нет причин пропускать его очередь. Хираги напоминает, что Сакура должен драться с Тогами, но тот еще не готов. Поэтому Сакуре придется подождать. Тогами второй по старшинству в львиной голове, и обычно Хираги должен драться с ним, но это не значит, что он не верит, что Сакура может победить. Комплимент немного успокаивает гнев Сакуры на Хираги, но он все еще злится на того парня, который влез без очереди и вызвал Хираги. Нари думает, что, возможно, парень откуда-то знает Хираги, но никто из них не знает, почему они поссорились, потому что Хираги не любит говорить о себе. Тем временем, пока Сако поднимается на сцену, Томияма желает ему удачи в бою, но Тогами снисходительно спрашивает, что произошло между ним и Хираги. Потому что Сако обычно не любит драться.
Но Сако просто игнорирует Хагами и продолжает идти. Как только они встают друг напротив друга, Хираги начинает болтать, говоря, что Сако вырос с тех пор, как они виделись в последний раз. Но чертовски жаль, что теперь он представляет львиную голову, потому что на этом этапе бой неизбежен. Сако все это время молчит. А Томиями надоело слушать болтовню. Поэтому он просто кричит, чтобы они уже начали драться. Когда они начинают, Хираги поднимает руки, и Сако сразу же бросается на него, нанося шквал ударов руками и ногами, но Хираги блокирует их как профессионал. Сако продолжает атаковать, но к концу его комбинации Хираги не получает ни одного удара. Сако отступает на секунду и говорит Хираги, чтобы тот не смотрел на него свысока, как раньше, потому что прежнего Сако больше нет. И он собирается доказать это прямо сейчас. Он снова бросается вперед с ударом ногой, и Хираги тоже не собирается отступать. Но черт возьми, ни один из них не может добиться успеха в этом бою, потому что ни один из них еще не нанес ни одного серьезного удара. Затем в середине раунда Кисако хватает себя за ногу и перенаправляет удар, едва не попав Хираги в лицо, и Хирага впечатлен. Нари в шоке, потому что Хираги защищается, а команда львиной головы болеет за Сако, чтобы он победил Хирагу. Даже Тогами поражен боевыми навыками Сако. Но Томияма не считает это странным, потому что лично выбрал Сако в пятерку лучших бойцов. Тогами вынужден признать, что хотя он и не понимает Сако как человека, он дрался больше всех здесь и чуть не выгорел, когда впервые присоединился к львиной голове. Сако все еще уворачивается от атак Хираги, но находит время, чтобы сказать ему, что у него нет стиля, он полагается только на грубую силу. Сако говорит, что Хираги ни капли не изменился, но Хираги видит, что Сако изменился, особенно сейчас, когда он стал таким разговорчивым. Хираги помнит, что Сако никогда не открывал рот. Все это время он учил его драться. Но упоминание прошлого выводит Сако из себя, и он снова бросается на Хираги. Но на этот раз он двигается очень быстро. Он застает Хираги врасплох и бьет его ногой в лицо. У всех отвисает челюсть, когда Хираги так легко вырубают. Сако возвышается над ним, удивляясь, когда же Хираги успел так ослабеть. Он винит Хираги в том, что тот связался с этими чертовыми трусами и клоунами. Сакура начинает злиться, но не на Сако. Он злится на Хираги за то, что тот позволил себя вырубить как слабак. Суо находит все это забавным. Но больше всего потому, что Сакура начинает больше любить свою команду. Сакура смущается из-за комментария Суо и говорит, что он просто разозлился, потому что Сако издевался над ними. Но Юмами подходит и говорит всем успокоиться, потому что это еще не конец. Затем он поворачивается к Сако и напоминает ему, что Хираги – один из 4 королей Бафина, а точнее их Тантон. Он спрашивает, знает ли Сако, как еще называют Тантона. Сако не понимает, к чему этот дурацкий вопрос, но когда чья-то рука ложится ему на плечо, он в шоке видит, что Хираги снова на ногах и готов драться. Последний раз его так били давно, поэтому он почувствовал это по-настоящему, но он знает, что это выглядело чертовски жалко. Он уважает Сако за то, что тот стал таким сильным с их последней встречи, прямо как новый человек. Но как Таман Бафина, он должен немного покрасоваться, поэтому принимает таблетки для желудка и готовится ко второму раунду. Мы возвращаемся в среднюю школу, когда Сако столкнулся с серьезной дракой. Этот парень просто хотел заниматься своими делами и получать хорошие оценки, но эти придурки не могли вынести, что он хорошо учится. Они набросились на него, молотя кулаками, как будто завтрашнего дня не будет. Но тут, как герой, появляется Хараги и спасает положение. А сейчас в настоящем бою все превращается в настоящую драку. Обе стороны обмениваются ударами, наносят и получают их. Зрители застыли в изумлении от происходящего. Даже Сакура не может поверить, насколько силен Хираги. Суо говорит Сакуре, что Хираги должен быть настоящим зверем, чтобы стать одним из королей Бафина. Весь город знает, что с ним лучше не связываться. Но Суо убежден, что Хираги стал еще сильнее из-за Сакуры. Бой продолжается, и хотя кажется, что силы равны, Хираги начинает одерживать верх и выбивает Сако из колеи мощным ударом. Сако не может понять, как, черт возьми, Хираги все еще так силен по сравнению с ним. Даже после всех тренировок, которые он прошел, чтобы стать лучше. Тем более, что он прохлаждался и жил беззаботной жизнью со своими друзьями. Мы возвращаемся в школьные годы Сако, когда Хираги избил тех хулиганов. Сако не мог понять, почему Хираги решил помочь ему. Хираги не думал, что ему нужна причина, чтобы протянуть руку помощи тому, кого избивают. Но он прямо сказал Сако, что ему нужно научиться постоять за себя,
потому что только так он сможет справиться с хулиганами. Он протянул руку, чтобы помочь Сако подняться, но вместо того, чтобы взять ее, Сако схватил его за рукав и попросил научить его драться. Хираги согласился, и с того дня Сако усердно тренировался с ним и очень уважал его. Хираги не пытался собрать вокруг себя последователей или что-то в этом роде, но люди, естественно, уважали его за силу, и Сако чертовски гордился тем, что был одним из них. В день, когда Хираги окончил среднюю школу, Сако отговаривал его поступать в Фурин. Он был уверен, что Хираги добьется там успеха, но, черт возьми, эти уговоры стали слишком тяжелыми для Хираги. Поэтому он прямо сказал Сако, чтобы тот не ходил с ним. Он знал, что как только он попадет в Фурин, он не сможет оправдать завышенные ожидания Сако. Он хотел, чтобы Сако нашел свою собственную цель, а не был его чертовым фанатом. Сако никак не может понять, что, черт возьми, произошло. Его кумир фактически бросил его, поэтому он вымещает свою злость, избивая местных бандитов. И пока он стоит там, окруженный телами, к нему подходят Тогами и Томияма. Они впечатлены его навыками и предлагают ему присоединиться к их команде. Сако спрашивает, есть ли у них сильные бойцы, и Тогами отвечает, что силы для них это все. Чем ты сильнее, тем выше заберешься. Но Сако плевать на всю эту иерархию. Он просто хочет драться с сильными людьми, чтобы стать сильнее и заставить Хираги пожалеть о том, что он его бросил. Поэтому он не собирается проигрывать Хираги в этом сражении. В отличие от Хираги, он не тратил время на то, чтобы заводить друзей, а занимался собой, чтобы стать сильнее. Он бросается вперед, пытаясь застать Хираги врасплох. Хираги наносит удар, но Сако делает ловкий финт, перепрыгивает через него и готовится нанести удар. Но черт возьми, Хираги не купился на это. Он бьет Сако прямо в лицо. Ноги Сако подкашиваются, но он не позволит себе проиграть тому, кто доволен своим положением. Он пытается нанести еще один удар, но на этот раз Хираги ловит его и извиняется перед Сако за то, что не оправдал его ожиданий. И сразу после этого наносит такой мощный удар, что Сако задумывается, почему он так разозлился. Он знает, что Хираги присматривал за ним, когда предложил найти новую цель, но он был чертовски эгоистичен. Он не хотел слушать, когда Хираги говорил ему не ходить за ним, потому что хотел быть рядом с Хираги, несмотря ни на что. Ему было плевать, что он не лучший боец или что-то в этом роде. Он просто хотел, чтобы Хираги попросил его пойти с ним. Сако падает на землю, и Хираги становится явным победителем в этой схватке. Все до сих пор в шоке от того, что только что увидели. Тогами, не теряя времени, встает и зовет кого-нибудь, чтобы увести Сако со сцены, потому что он проиграл. Но увидев, как хорошо Сако дрался, все проникаются к нему уважением и не решаются сделать что-то настолько неуважительное. Чтобы помочь своему другу, Хираги предлагает отнести Сако со сцены, поднимает его на плечи и аккуратно опускает на пол. Тогами без особого энтузиазма благодарит Хираги за помощь, но говорит, что не нужно быть таким нежным с телом проигравшего. И поскольку Сако проиграл, Тогами пытается снять с него куртку с головой льва. Но Хираги хватает его за руку, останавливает и говорит, что лучше подождать с этим дерьмом до его матча, мало ли что может случиться. Прежде чем уйти, Хираги дает Тогами совет, говоря, что если он будет управлять командой так, как сейчас, это не сделает их сильнее. Он возвращается на свое место, и Юмами поздравляет его с победой. Но Харак удивлен, потому что Юмами не спрашивает о Сако и о том, что между ними произошло. Юмами знает, что Хираги, наверное, не хочет об этом говорить, поэтому не будет сейчас его расспрашивать. Он говорит Хираги, что тот может рассказать всю историю, когда будет готов. А пока им нужно сосредоточиться на следующем поединке. Мы видим, как Тогами отвлекается от своих мыслей. Вспоминая прошлое, Томияма возвращает его в реальность. Напомнив Тогами, что сейчас его очередь, он говорит Сакуре, чтобы тот готовился, и вся команда начинает сходить с ума, когда Сакура заявляет, что он уже готов. Все подбадривают Сакуру, и Юмамия говорит ему, что им нужно поговорить по душам. Сакура вспоминает, что бой похож на разговор, но он даже не знает, что это значит, но ему плевать, потому что он сказал парню, что тот может ему доверять. Сакура просто хочет поскорее закончить бой. Но Тогами не торопится и наслаждается моментом. Два бойца готовятся, и толпа сходит с ума от предвкушения. Сакура пытается нанести первый удар, но Тогами сбивает его с ног. Тогами почти наносит сокрушительный удар, но Сакуре удается увернуться, толпа ликует еще громче.
Сакура приходит в себя после шока от того, что только что произошло. Хираги думает о том, как Сакура демонстрировал свои крутые боевые навыки последние несколько дней. Но именно Тогами сдерживает всех этих сумасшедших львов. Он смог это сделать только потому, что он очень сильный. Сакура отмечает, что Тогами двигается чертовски быстро для парня, который не торопится, но Тогами даже не считает это быстрым темпом. Тогами решает, что будет поддерживать такую скорость, пока Сакура не сможет за ним угнаться. Сакура соглашается подыграть. Они продолжают обмениваться ударами. Все в шоке от безумной скорости Тогами. Найри задается вопросом, есть ли у Сакуры в арсенале что-то еще, кроме уклонения, а Юмемия говорит, что Тогами и Томияма всегда были лучшими в команде «Львиная голова». Это значит, что Тогами на совершенно другом уровне по сравнению с остальными парнями, и он чертовски уверен, что Сакура чувствует это лучше, чем кто-либо другой. В этот момент Найри радуется, когда Сакуре удается нанести удар. Тогами впечатлен, что он уже догоняет его. Но Сакура все еще недостаточно быстр, потому что Тогами сбивает его с ног. Черт, он чуть не проломил ему череп. Тогами вспоминает, как Сакура оскорбил его в туннеле, назвав его слабаком, и объясняет, что это действительно задело его за живое. В этот момент Сакура проводит отличную подсечку, но Тогами не дает ему этого сделать и бьет Сакуру лицом об землю. Толпа сходит с ума от криков, но Найри в ужасе. Тогами очень разочарован, увидев, что Сакура так легко вырубился, и говорит ему, что он гораздо слабее, чем мог бы быть. Сакура пытается вести себя дерзко, но Тогами ставит его на место, говоря, что так могут вести себя только сильные люди. Тогами предполагает, что Сакура притворяется, потому что он в хорошей команде. Но когда он остается один, у него нет права голоса, и это бесит Сакуру, поэтому он бросается на Тогами. Тогами говорит, что он все еще говорит, но Сакура вырывается и продолжает нападать. Сакура соглашается, что свобода есть только у сильных. Без нее ты не можешь быть самим собой. Когда Сакура встал в стойку, все были в шоке, когда он нанес сильный удар. Похоже, Тогами считает Сакуру одним из тех, кого он ненавидит больше всего. Поэтому Сакура решает, что не может проиграть ему, несмотря ни на что. Сакура берет инициативу в свои руки, и толпа замолкает, наблюдая за внезапной трансформацией Сакуры. Нари всегда знал, что у Сакуры есть сила, но даже он не ожидал такого. Сакура в ярости. Он напоминает Тогами, что если он проиграет, то Тогами будет неправ во всем. То, что Тогами одержим властью, ничего не значит. Сакура продолжает атаковать Тогами и наносит ему мощный удар прямо в лицо, от которого Тогами падает без сознания. Тогами говорит Сакуре, чтобы тот не зазнавался, и наносит ответный сокрушительный удар, от которого Сакура отлетает в сторону. Тогами объясняет, что их преданность силе – это не шутка, и все аплодируют, когда он заявляет, что все члены Львиной головы всегда стремятся стать сильнее. Тогами наступает Сакуре на голову, заявляя, что парень из Львиной головы намного сильнее, чем эти подражатели супергероям, такие как команда Баффина. Вся толпа радуется, потому что они думают, что Сакура проиграл, но вскоре понимают, что бой еще не окончен. Сакура все еще держится. Он прямо говорит, что члены Львиной головы не обладают настоящей силой. Он предлагает сменить название на клуб хулиганов, потому что это больше соответствует их стилю, ведь им нравится избивать парней, которые уже лежат на земле. Они даже преследуют учеников средней школы, чтобы побить их. Сакура не собирается проигрывать таким парням. Но Тогами надоело, и он снова наступает ему на голову. Нари даже смотреть не может, но он в шоке, когда толпа замолкает, потому что на этот раз Тогами не стал бить Сакуру по голове. Тогами не понимает, о чем говорит Сакура, поэтому он отходит от драки на пару секунд. Он подумал, что Фурин просто так пришел на их территорию. Поэтому он требует, чтобы Канама и Арама рассказали, что произошло. Они признаются, что издевались над парнем из средней школы и пытаются свалить вину на кого-то другого. Но Тогами не верит им. Он просто избивает их, и все в шоке наблюдают за этим. Тогами срывает с их безжизненных тел куртки с изображением львиной головы. Томияма говорит ему, чтобы он перестал тянуть время и вернулся к драке. Тогами извиняется перед Сакурой за то, что заставил его ждать, и объявляет, что пора продолжить. Мы возвращаемся в прошлое на фестиваль. Младшего Тогами окружают парни из львиной головы, но он побеждает их всех. Он готов сразиться с еще большим количеством из них. Но тут появляется Томияма. Пораженный тем, что Тогами одолел их всех в одиночку, Томияма видит, что у Тогами есть огромная сила, поэтому он предлагает ему присоединиться к ним. Тогами в замешательстве, поэтому Томияма объясняет, что он сам недавно присоединился к ним, но он гарантирует, что Тогами будет верен львиной голове. Сначала Тогами сомневается, но Томияма настаивает, время идет, и они становятся очень близки. Однажды Томияма спрашивает Тогами, знает ли он, что значит преданность силе. Это обещание, которое ты даешь себе, чтобы оставаться верным себе, никогда не отступать и использовать силу, чтобы освободиться. А Тогами и Томияме начинают говорить как о непобедимом дуэте.
Они даже в одиночку заходят на территорию других банд и выходят победителями. Однажды они возвращаются после одной из таких стычек, и остальные члены банды не могут поверить, что они прошли через все это только ради того, чтобы отомстить за своего. Тогиэма не считает это чем-то особенным, потому что он просто хочет быть самым крутым. Никто не понимает, о чем он говорит, поэтому Тогами объясняет. Их учили, что сила – это путь к свободе. Это значит, что самый сильный парень – самый свободный. Тогиэма и Тогами устроили соревнование, чтобы выяснить, кто из них самый крутой. Тогами думает о том, какой сильный Томияма и как ему весело. Томияма – гений преданности. Он как сын, воплощающий в себе всю концепцию. Тогами даже не собирался соревноваться с Томиямой, он просто не любит тусоваться с другими. Но когда он с Томиямой, он чувствует себя свободным. Тогами думал, что Томияма станет лидером и сделает их еще свободнее, но теперь он понимает, что ошибался. Однажды, когда Томияма стал боссом Львиной Головы, он подумал, что лидер должен быть самым сильным и свободным. Тогами согласен с этим. Но Томияма выглядит расстроенным, потому что понимает, что это совсем не весело, и решает, что единственный способ это исправить. Сделать всех в Львиной Голове такими же сильными, как он. Тогами рад это слышать и думает, что Томияма хочет всех тренировать. В это время в бар валиваются какие-то парни из банды. С ними избитый парень, которого отделали парни из Цинциннати. Тогами готов отомстить за него, но он в ужасе, когда тот нападает на избитого парня. Томияма разочарован, потому что парень вернулся после того, как его избили, и объяснил, что это не сделает его сильнее. Это значит, что он никогда не будет свободен, и это не весело. Тогда Томияма устанавливает закон, что слабакам не место в Львиной Голове. Он ждет, что Тогами согласится. Но Тогами все еще в шоке. Он уверен, что это никого не сделает сильнее. Но Томияма напоминает ему, что он босс. Он самый сильный и свободный, так что он главный. Затем Томияма прямо говорит Тогами, что если он не понимает, то ему лучше уйти. Тогами в шоке от услышанного, но соглашается делать то, что говорит Томияма. Он соглашается распространять убеждения Томиямы и даже соглашается избивать всех, кто против них. Но Тогами хочет попросить об одолжении. Он хочет, чтобы Томияма всегда улыбался всем вокруг. Именно в тот день Тогами решает, что он испачкается и измажется в грязи. Потому что Томияма как солнце, и солнце должны любить все, даже если это ослепляет их силой быть свободными. Тогами клянется, что будет поддерживать эту версию Львиной Головы, пока снова не засияет солнце. А теперь вернемся в настоящее. Парень все еще продолжает, но все в шоке. Когда Сакура берет все в свои руки, Сакура раздражена и не может поверить, что Тогами говорит серьезно. Тогами даже не пытается ударить или увернуться от его ударов. Сакура не понимает, что Тогами задумал, и Тогами тоже не понимает, что происходит. Сакура просто уклоняется от некоторых ударов Тогами, но он чувствует, что что-то не так. Тогами растерян. Сакура думал, что они начали драку, потому что все знали, но Тогами явно не в курсе. Сакура хочет получить ответы, поэтому прямо спрашивает Тогами, зачем он начал драться с теми парнями. Он думал, что любой, у кого есть сила, может делать все, что захочет в Львиной Голове. Но он был шокирован, когда Тогами объяснил, что таким отморозкам здесь не место. Оказывается, Тогами пытался очистить их район от таких людей, избавиться от всех отморозков. Они столкнулись с Баффином на мосту, и драка с Баффином была навязчивой идеей Томиямы. Тогами думал, что это может что-то изменить, но черт возьми, эта драка только всех их разрушила. Но Тогами не собирается отступать. Он сделал неправильный выбор в тот дождливый день и теперь идет по этому запутанному пути. Сакура не понимает, что происходит, и спрашивает, чего, черт возьми, добивается Тогами. Он был шокирован, когда Тогами прямо сказал, что хочет отправиться в горы. Сакуре плевать на это. Он прямо говорит, что Тогами – один из тех отморозков, от которых он пытается избавиться. Этот парень делает что-то мерзкое, и Сакура считает его чертовски жалким. Сакура хочет, чтобы Тогами сам это понял, поэтому он собирается сделать это, победив в драке. Как только это произойдет, Сакура уверен, что Тогами перестанет быть жалким и станет крутым парнем, с которым можно сразиться. Тогами считает, что Сакура эгоист, но Сакуре плевать, так всегда бывает, когда ты идешь напролом. Когда Сакура начинает атаку, он заявляет, что каким бы сильным ни был его противник, даже если он спас ему жизнь, он никогда не отступит и не изменит себе. Эти слова снова вызывают у Тогами воспоминания. Он вспоминает, как был шокирован, когда Томияма сказал ему, что он может уйти из Львиной Головы, если ему не нравится их видение. Тогами решил сделать всю грязную работу, чтобы Томияма мог продолжать улыбаться. Атака Сакуры достигает цели, и Тогами начинает смеяться, потому что Сакура отлично его разозлил.
Сакура называет его лохматым, но Тогами это не нравится. Он снимает сандалии, готовясь к настоящей драке, и требует, чтобы его называли настоящим именем. Тогами наконец готов к бою, поэтому он называет Сакуру по имени и говорит, что пора драться. Эти двое выкладываются на полную, нанося друг другу безумные удары. Толпа замирает, наблюдая за этой дракой. Никто из них не сдерживается. Но зрители в шоке, потому что замечают, что Сакура и Тогами смеются, хотя и избивают друг друга. Они начинают драться по-настоящему, нанося друг другу шквал ударов, но им обоим это нравится. Сёо смотрит с восхищением, потому что он и представить не мог, что Сакура так хороша в драке. Майри не совсем понимает почему, но он плачет, потому что их бои почему-то тронули его сердце. Даже Хираги и Юмамия впечатлены Сакурой. А Тагиама просто молча наблюдает за всем этим. Сакура продолжает драться, но что-то не дает ему покоя. Он должен драться с каким-то парнем, который делает какие-то дурацкие вещи. Так что он не может понять, почему драка с Тагиамой кажется ему такой правильной. Сакура тоже удивлен, потому что раньше его никогда не называли по имени во время драки. Тагиама тоже задумался, заметив, что Сакуре чертовски весело. И это еще не все. Он видит, что Сакура с каждым разом двигается все лучше. Тагиама не может скрыть своего удовольствия и говорит Сакуре, чтобы тот продолжал, и они оба бросаются друг на друга. Драка достигает своего пика, когда они одновременно бьют друг друга по лицу и падают на землю. Нари в ужасе, но эти двое бойцов просто смеются. Тагиама никогда не думал, что драки могут быть такими приятными, и Секура чувствует то же самое. Они уже достаточно долго дерутся, поэтому решают прекратить это безумие. Они снова бросаются друг на друга, готовясь нанести самые сильные удары. Но тут Тагиама вспоминает, что сказал Сакура, что он никогда не изменится ради кого-то. И это сильно задевает Тагиаму, потому что он понимает, что должен был дать отпор тому, что сказал ему Томиэма в тот день. Но вместо этого он отвернулся и не остался верен себе. Тагиама не смог отстоять свою личность, но он видит этот потенциал в Сакуре. Он знает, что Сакура станет еще сильнее, потому что он не боится отстаивать свою точку зрения, с кем бы ни пришлось столкнуться. Тогами просто надеется, что Сакура никогда не потеряет это качество. Поэтому он решает не наносить удар, а мысленно благодарить Сакуру за то, что она помогла ему понять. Удар Сакуры достигает цели, и Тогами признает, что больше не может двигаться, и сдается. Толпа ошеломлена, потому что никогда не слышала таких слов от Тогами. Парень, который всегда смеется, даже в опасных ситуациях, даже Буфер и остальные ребята молчат, но Сакура очень зол, потому что не понимает, почему Тогами просто сдался. Ему не нравится, как закончился бой, и он требует объяснений, почему Тогами намеренно проиграл. Сакуру прерывает взволнованный Томияма, который говорит, что хочет сразиться с Сакурой. Но сейчас Томияма готов сразиться с Юмамией. Тогами убеждает Тамиэму отменить бой, потому что понял, что был неправ. Томияма слишком увлечен боем с Юмамией, чтобы слушать. Поэтому Тогами продолжает настаивать. Но потом все становится по-настоящему серьезным, когда все шокированы, увидев, что Томияма нападает на Кагами и требует, чтобы тот заткнулся. Томияма заявляет, что Тогами проиграл, поэтому он успокоился, и это выводит Сакуру из себя. Он собирается ударить Тамиэму, но внезапно появляется Юмияма и останавливает его. Юмияма объясняет, что пора поменяться местами, но Сакура так зол, что не может отступить. Юмияма отмечает, что у Сакуры должно быть был серьезный разговор, и то, что он защищает Тогами, является тому доказательством. Тогами шокирован, когда Юмияма спрашивает, может ли он оставить все остальное на него. Тогами дает отмашку, и он спрыгивает со сцены, Сакура делает то же самое. Сакура, как всегда, в бешенстве, и прямо заявляет Юмамиё, что надерет ему задницу, если тот проиграет Томияме. Когда Сакура уходит со сцены, он не может понять, почему его так бесит, что Тогами избили. Он думает о том, что Юмамия, похоже, был рад, что они нормально поговорили. Но Сакура все равно не понимает, ведь он не слышал, чтобы Тогами что-то говорил. Нари ловит Сакуру, прежде чем тот упадет, и команда приветствует его. Хираги знает, что Сакура недоволен тем, как закончился бой, но он объясняет, что Тогами так решил уладить ситуацию. И вдобавок Хираги хвалит Сакуру за то, что тот отлично справился. Но Сакура все равно не знает, как принять комплимент. Томияма чертовски рад, что наконец-то сможет сразиться с Юмамией. Но Юмамия хочет сначала кое-что спросить. Он хочет знать, почувствовал ли Томияма что-нибудь, когда смотрел, как Тогами и Сакура дерутся. Томияма в полном замешательстве, и Юмамия говорит, что это чертовски обидно. Томияма тоже не понимает, почему это обидно, но ему плевать. Он знает только, что в Баффине слишком много сильных ребят, а в Львиной голове все не так.
Томияма понимает, что все в его команде слабые, и поэтому он не может быть свободным. Толпа в шоке от слов Томиямы, они не могут поверить, что он действительно так думает. Томияма ясно дает понять, что его волнует только сила, потому что ему приятно знать, что если он победит, то Фурин будет принадлежать ему. Томияма думает, что Юмами всегда в восторге от происходящего, потому что он сильнее и свободнее, чем кто-либо другой в Фурине. Если он сможет доказать, что он сильнее Юмами, то Томияма будет уверен, что наконец-то станет свободным и сможет веселиться больше, чем кто-либо другой. Он прыгает от радости, потому что наконец-то сможет покончить со скучными днями. Томияма поворачивается к Юмами и требует, чтобы тот отдал ему Фурин. Он набрасывается на Юмамию и наносит несколько ударов. Юмами удается отбиться, но Томияма продолжает нападать. Ребята из Баферина в шоке, потому что никогда раньше не видели таких безрассудных действий в бою. Так что Томияма считает себя прирожденным монстром. Хираги понимает, что Томияма – самый молодой лидер в истории Львиной Головы. Сакура все еще злится, но понимает, что если бы Юмами не остановил его удар, то ему бы не поздоровилось. Но это не единственная причина, почему Сакура злится. Он прекрасно знает, что победил Тогами только потому, что тот сдерживался. Но Сакура не слабак, и он полон решимости стать сильнее. Томияма продолжает сражаться в своей дикой манере, чтобы вывести Юмамию из себя. Но он останавливается на секунду, когда Юмамия хочет что-то сказать. Юмамия объясняет, что Томияма будет продолжать бороться, если будет говорить о том, чего у него нет, и пытаться забрать это у других. Но Томияме надоело слушать Юмамию, и он считает, что это все чушь, поэтому снова нападает. Юмамия наносит такой мощный удар, что Томияма отступает. Юмамия разочарован тем, что Томияма не понимает, что он пытается сказать, и Томияма в шоке, когда у него начинает идти кровь из носа. Несмотря на то, что удар Юмамии не достиг цели, Юмамия уверенно заявляет, что когда дело доходит до того, кто не может понять его, он на 100% уверен, что не проиграет. Пока бой между Томиямой и Юмамией накаляется, Томияма использует свое преимущество в скорости, проскальзывает между ног Юмамии, заходит ему за спину, хватает его за куртку и наносит удар ногой в спину. Но черт возьми, несмотря на то, что этот удар должен был его вырубить, Юмамия даже не вздрогнул. Чувак разворачивается и наносит еще один смертельный удар Томияме. Томияма быстро уворачивается, но не может понять, что он делает не так. Он был чертовски уверен, что наносит Юмамии сильные удары, но шкала здоровья Юмамии даже не сдвинулась. Юмамия объясняет, что удары Томиямы слабые, и это чертовски обидно. Юмамия продолжает объяснять, что удары Томиямы кажутся слабыми, потому что он сражается один, и никто не прикрывает его спину. Но Томияма все еще не понимает, почему дружба важна в этом деле. Так что даже если его удары кажутся легкими, он будет наносить их Юмамии, пока тот наконец не упадет. Томияма не сдерживается и бросается в атаку, пытаясь пробить защиту Юмамии, и когда он наконец замечает брешь, он сбивает Юмамию с ног и наносит мощный апперкот. Но черт возьми, Юмамия все еще ведет себя так, будто ничего не произошло, и просто говорит об этом Томияме, прежде чем швырнуть его на землю. Зрители молчат, наблюдая, как Томияма пытается подняться, и когда ему наконец удается встать, он начинает отчаянно атаковать, надеясь доказать, что он самый сильный. Юмамия уклоняется от первого удара Томиямы и спрашивает его, что для него значит быть свободным. Пока они продолжают обмениваться ударами, Томияма отвечает, что свобода означает веселье, а веселье означает, что ты можешь противостоять сильным парням, как сейчас. Но если Томияма считает это весельем, то Юмамио кажется странным, что он совсем не выглядит довольным. Томияма понятия не имеет, чего он хочет от жизни. Поэтому он такой несчастный и пытается отобрать у Фурина лидерство. И поэтому Юмамио бьет его, но не так сильно, как его жалкая команда, которая застряла с ним в качестве лидера. Но каковы бы ни были причины, он оказался на вершине. Поэтому Юмамио покажет ему, как должен вести себя настоящий лидер. Пока все смотрят, Юмами избивает Томияму, и у того нет ни единого шанса дать отпор. Нарири начинает говорить о том, как он рад, что учится в Академии Фурин и что Юмамио его лидер. На сцене Томияма все еще не понимает, что Юмамио имеет в виду, когда говорит, что ему нужно лучше относиться к своим друзьям. Было время, когда все веселились, но это было давно, и он до сих пор не понимает, почему все изменилось. Томияма многого не понимает и устал от того, что люди постоянно об этом говорят. Поэтому он сдается и заявляет, что больше не пытается переманить команду Юмамио. Они ему не нужны. Более того, мир Томиямы уже давно стал тусклым и серым, и он едва помнит, как все было раньше. Для него мир стал сухим и холодным.
но он ничего не может изменить. Он все время думает, чего ему не хватает, чтобы вернуть краски в его жизнь. Но сейчас ему просто наплевать на все. Он смирился с тем, что его сердце – это безжизненная пустыня. Ничего не изменится, поэтому ему ничего не нужно. Он, наверное, немного сошел с ума, и Юнамия заметил, что он изменился. Когда Томияма подошел к нему, он просто позволил себя ударить. Даже когда его избивали, он не сопротивлялся. Это разозлило Сакуру, и она вскочила на ноги. Юмами сказал, что Томияма не проиграет. Так зачем он притворяется слабаком? Но тогда Кьятара сказал Сакуре заткнуться, сесть и позволить Юмами делать свое дело. Когда Томияма наконец выдохся, избивая Юмами, Юмами извинился перед ним за то, что загнал его в угол таким сложным вопросом. Но если он будет продолжать разрушать все вокруг и причинять боль другим в поисках ответов, то ничего не изменится. Томияма больше не хотел ничего слышать от Юмами, поэтому он просто укусил его за горло до крови. Я не знаю, какими упражнениями для горла занимался Юмами, но он даже не вздрогнул. Как будто ему было все равно, что ему сдавили горло. Вместо этого он пытался успокоить Томияму и сказал, что ответ, который он ищет, всегда был внутри него. Это заставило Томияму перестать кусать его за шею. Тогда Юмами спросил его, помнит ли он, как в последний раз дрались Львиная голова и Фурин. В конце концов, это было просто большое недоразумение. Но тогда, когда драку остановили, Юмами ясно видел, что Томияма веселился со своей командой. Тогда удары Томиямы были сильными. В отличие от того, что происходит сейчас, тогда у него было гораздо больше сил. Юмамия хочет, чтобы Томияма вспомнил те времена и понял, что у него есть шанс. Юмамия встает и подходит ближе к Томияме. Томияма вздрагивает. Он думает, что сейчас получит ответный удар за все те удары, которые он наносил Юмамии. Но вместо этого он чувствует тепло руки Юмамии. Юмамия изо всех сил пытается заставить Томияму вспомнить, кем он был раньше, потому что, будучи лидером Львиной головы, он должен был стать лучше. И чтобы убедиться, что он это сделает, Юмамия бьет его головой в лицо, и тот вырубается. Это было так сильно, что Томияма перенесся в прошлое до того, как стал лидером Львиной головы. Он тогда просто отдыхал, разглядывая кошку. Но тут его друзья позвали его и начали жаловаться, что он иногда ведет себя странно. Они как раз собирались подраться. Так что если Томияма хочет быть их лидером, ему нужно собраться. Томияма извиняется. Но теперь он думает, что даже не знает, с кем они собирались драться сегодня. Все на секунду замирают, но потом все начинают смеяться. Томияма забыл, что произошло, и сам посмеялся над этим. Это были чертовски хорошие времена, и Томияма хотел бы, чтобы все так и оставалось. Но, как мы все знаем, все изменилось очень быстро, и все пошло под откос. Томияма остается один в темноте, буквально ступая по битому стеклу. В конце концов он проваливается и понимает, что должно быть это сон. Но даже если это был всего лишь сон, Томияме приятно вспоминать старые добрые времена. Он проснулся и увидел Тогами с грустным лицом, и не мог понять почему. Но потом его осенило, он проиграл Юмамиё. В любом случае он начал рассказывать о своем сне, где все улыбались и веселились. Когда он это сказал, у него в голове что-то щелкнуло, и он понял. Он по-настоящему может веселиться только тогда, когда все вокруг тоже веселятся. Тогами извинился перед Томиямой за то, что не поддержал его, когда он нуждался в этом. Они не знали, что он переживает, поэтому оставили его в покое. Тогами не мог видеть, как Томияма причиняет боль другим, и не мог простить его за то, что он разрушил его мечту. Томияма не знал о мечте Тогами, которая заключалась в том, чтобы все любили Томияму. Поэтому, когда Тогами увидел его взгляд, он хоть и знал, что это неправильно, закрыл на это глаза и позволил Томияме идти по этому неправильному пути. Но после того, как он подрался с Сакурой и узнал о его принципах никогда не сдаваться, Томияма понял, что как член Львиной головы он должен был поговорить с ним прямо тогда и высказать свои чувства. Он снова извинился за то, что не поговорил с Томиямой и оставил его одного разбираться со своими проблемами, потому что не мог быть рядом. В итоге Томияма потерял то, что было для него самым важным. Томияма сказал Тогами, что он старался изо всех сил стать лучшим, потому что думал, что это принесет ему больше всего удовольствия. Это было похоже на поиск сундука с сокровищами на вершине холма. Он был в восторге, потому что когда он доберется до цели, произойдет что-то интересное. Но когда он достиг своей цели и открыл сундук, что он там нашел? Ничего. Чувак ничего не почувствовал и не получил ничего, чего ждал. И это его напугало. Он чувствовал пустоту внутри. И что бы он ни делал, он не мог заполнить эту пустоту. Он знал, что должен это исправить. Но он не знал, с чего начать. Со временем его мир становился все темнее и темнее. После долгих раздумий он начал обвинять всю команду в том, что ему не весело. Он начал думать, что это потому, что вся команда слаба и ему не с кем повеселиться.
Поэтому он решил, что если в львиную голову будут приходить только сильные люди, то они смогут быть свободными и веселиться вместе. Он прямо говорит Тогами, что не виноват в том, что Томияма проиграл. Он наконец понимает, что сам отказался от всех своих друзей. Вспоминая времена, когда он смеялся до упаду со всеми вокруг, он понимает, что всегда был свободен. Но он был слишком слеп, чтобы понять, что у него было, пока это не ускользнуло. И что еще хуже, он сам все разрушил. Если бы не Тогами, львиная голова, вероятно, уже была бы просто воспоминанием. Тогами не хочет брать на себя ответственность за что-либо. Но Юмами сказал ему не связываться с близкими ему людьми. Он извиняется за все, через что пришлось пройти Тогами, и благодарит его за то, что он старался изо всех сил, несмотря на такого проблемного лидера, как Томияма. Ты даже представить себе не можешь, как тяжело ему было. Он продолжает извиняться, и по его лицу текут слезы. Наконец он встает и в последний раз благодарит Тогами за все, что тот сделал. Но пора положить этому конец и все исправить. Он подходит к Юмамиё, который стоит в сторонке, снимает куртку и шокирует всех. Томияма проиграл этот чертов матч, поэтому он уходит с поста лидера львиной головы и передает бразды правления Юмамиё, как они и договаривались перед началом поединка. Он просит Юмамию позаботиться обо всех вместо него. Но Юмамия никогда не хотел быть лидером львиной головы. Эта глупая ставка была идеей Томиямы с самого начала. И Юмамия не собирался становиться лидером, если бы выиграл. К тому же он не хочет иметь дело с большой командой. Он уже устал от всей этой иерархии и терпеть не может скучные вещи вроде этого. Но поскольку Томияма настаивает, Юмамия предлагает альтернативу. С этого момента они все будут просто друзьями и назовут сегодняшний бой просто дружеской встречей. После этого он обращается к толпе и благодарит всех за то, что пришли посмотреть на бой. Толпа в замешательстве, но впервые за долгое время Томияма искренне смеется, потому что Юмамия чертовски забавный. Теперь, когда все улажено, Юмамия говорит всем собираться и идти домой. После этого Юмами спрашивает, есть ли поблизости хорошие рестораны, где можно заказать еду на вынос. Когда его спрашивают, зачем ему это, Юмами прямо говорит, что хочет устроить вечеринку в честь окончания турнира. Поэтому, как только они выходят из театра, все направляются на крышу, где раскладывают картонки и устраивают пир. Юмами так проголодался, что ест как зверь, а остальные едят более спокойно. Нари не может поверить, что у них еще есть аппетит после всего, что они пережили, и Суо тоже ничего не ест. Нари рад, что он не единственный, у кого нет аппетита. Но Суо говорит, что он просто на диете, поэтому он ничего не ест. Тем временем Секира пытается понять, как, черт возьми, Юмами может спокойно есть с Томиямой после того, что они пережили. Если это вообще можно назвать дракой. Сакура знает, что никогда не смог бы простить кого-то за такое дерьмо. Но Юмами, кажется, наплевать. На самом деле его больше беспокоит то, что Тогами до сих пор ничего не съел, поэтому он спрашивает его, все ли в порядке. Тогами глубоко задумался. Он откладывает тарелку и склоняет голову, извиняясь перед всеми. Он знает, что во всей этой неразберихе с турниром виноват он. От первого столкновения до распада группы львиная голова Томияма тоже чувствует себя виноватым. Поэтому он тоже склоняет голову, извиняясь за то, что сделал. Поскольку они извиняются, Юмами оставляет решение о том, прощать ли Томияму и Тогами на усмотрение Сакуры, потому что у него все еще есть претензии к ним. Тогами говорит, что готов принять любое наказание, которое ему назначит Сакура. Сакура все еще не простила Тогами за то, что он сделал, когда они впервые встретились, но он понимает, что Тогами не так уж плох после их драки. Поэтому Сакура просто просит Тогами стать хорошим человеком. Тогами обещает, и Юмами говорит, что теперь все улажено. Он возвращается к еде. Юмами наслаждается едой, и Томияма спрашивает его, как, черт возьми, ему всегда удается получать удовольствие, будучи главным в львиной голове. Юмами говорит, что это потому, что он любит хорошую еду, но по-настоящему весело ему становится только тогда, когда он может поесть со своей командой и пошутить. Вот почему сейчас ему так весело, и это никак не связано с тем, что он главный. Томияма понимает, что говорит Юмами, потому что он помнит, как весело ему было до того, как он стал главным в львиной голове. Но он ошибочно думал, что будет еще веселее, если он поднимется выше по карьерной лестнице. Он не понимает, почему не видел, что у него уже есть все, что нужно. Юмами говорит ему, что это не его вина, потому что люди обычно не понимают, как им повезло, пока не потеряют все. К счастью, Томияма понял свою ошибку, прежде чем потерял всех, кто был ему дорог. Юмами рад, что снова может веселиться. У Томиямы есть еще один вопрос к Юмами, и он спрашивает, почему тот решил стать главным в львиной голове,
зная, что это не будет веселее, чем его обычное положение. Юмами ответил, что хотел, чтобы все были счастливы и улыбались, чтобы они могли быть счастливы вместе. Он думал о том, что он может сделать, чтобы помочь всему этому проклятому городу, и в конце концов решил стать главным. Стать главным никогда не было его целью, но это позволяет ему делать то, что он действительно хочет, а именно следить за тем, чтобы все были счастливы. Если бы был другой способ, Юмами, вероятно, не стал бы главным. Но если бы он это сделал, то никогда бы не смог разделить трапезу с остальными здесь. Томияма восхищается Юмамией за то, что тот понял, чего хочет, еще до того, как стал главным. Но Юмамия говорит, что он никогда не был главным. Его назначили. Нельзя просто взять и присвоить себе этот титул, потому что его нужно заслужить поддержкой окружающих. Все они верили в цель, к которой стремился Юмамия, и помогли ему ее достичь. Поэтому, что бы ни случилось, он клянется, что не подведет их. Наевшись, Юмамия угощает Томияму итогами, говоря, что ему было чертовски весело, и он был бы рад, если бы они как-нибудь заглянули в Фурин. В качестве жеста доброй воли Юмамия достает из кармана булочку и протягивает ее Томияме на прощание, и тот с радостью берет ее. Когда Юмамия и его команда уходят, Томияма и Тогами остаются одни. Томияма начинает говорить о том, что он понимает, что извинения не исправят тот беспорядок, который он устроил, но он не знает, как все исправить и сможет ли он вообще это сделать. Он чертовски боится потерять своих друзей. Тогами понимает, о чем говорит Томияма, потому что он тоже совершал ужасные поступки. Он знает, что одних извинений недостаточно, чтобы все исправить. Но именно поэтому они должны признать свои ошибки. Тогами поддерживает Томию, и он предлагает им объединиться и все исправить, как бы трудно это ни было. Когда они возвращаются на территорию Бафурана, парень, которого они спасли в начале всей этой заварушки, ждет их у кафе Татибаны. Как только он замечает, что ребята возвращаются с задания, он бежит к ним. Юмами не может поверить, что Сасаки ждал их здесь все это время. Но он успокаивает его, говоря, что не стоит волноваться, потому что все уже сделано. Они заходят в кафе, и Татибана думает, что им придется накладывать повязки после эпической битвы. Но она чертовски удивлена, увидев, что все уже в порядке, кроме Суо, потому что он не позволил Канами даже прикоснуться к себе. С другой стороны, Сакура сильно пострадала. Она рада их видеть. Но Сакура не может смотреть ей в глаза, потому что наконец понял, что она была права. Она прямо сказала ему, что он не может стать лучшим в одиночку. Юмами добился этого, потому что его сдерживали другие, но Сакура пришел сюда только для того, чтобы стать лучшим. Теперь он запутался, у него кризис личности, и он хочет уйти. Но прежде чем он успевает выйти за дверь, Юмами хватает его, не давая уйти. Юмами просит Татибану приготовить их фирменный кофе, чтобы устроить вечеринку. Сакира начинает ныть, что ему не обязательно там быть, потому что праздновать нечего. Но когда Юмимии есть что сказать, всегда находится повод для вечеринки. Поэтому Юмимия назвал этот день днем разговоров в честь Сакуры. Ведь у него был первый разговор с Тогами. Для Сакуры и остальных это не имеет смысла, но это не единственная причина, по которой Юмимия хочет, чтобы он остался. Ему нужно кое-что обсудить с Сакурой. Раньше Сакура думал, что может стать лучшим, просто будучи сильным. Но теперь он понимает, что ошибался. И сейчас Юмимия хочет знать, как прошел их первый разговор о драке. Сакура не знает, что сказать, потому что он ничего не слышал о Тогами. Но Юмимия начинает смеяться, потому что понимает, что Сакура все неправильно понял. Когда он сказал, что драка может быть разговором, он не имел в виду, что ты начинаешь слышать голоса, когда в тебя летят кулаки. Он имел в виду, что драка – это примитивный способ общения, способ говорить о таких базовых вещах, как любовь или ненависть. Когда Сакура слышит слово «любовь», он выплевывает свой кофе прямо в глаза Юмимии. Кьётаро готов броситься на защиту своего босса от кофейной атаки Сакуры, но остальные его успокаивают, потому что это был несчастный случай. Тачибане плевать, был ли это несчастный случай. Она говорит им, что они должны сами разобраться со своими проблемами. Пока Юмимия вытирается, он объясняет, что имел в виду, и спрашивает Сакуру, понравилось ли ему Тогами после их разговора. Это единственная причина, по которой Сакура мог попытаться отомстить за него после того, как Томияма вырубил его. Так Юмимия понял, что Сакура смог нормально поговорить с ним во время драки. Сакура не может отрицать, что после той драки он стал лучше понимать Тогами, но он не понимает, почему это так важно.
Юмами говорит, что он чертовски рад за Сакуру. Он слышал, что в город приехал интересный человек и подумал, что это должно быть Сакура. Проведя вместе несколько дней, Юмами может со стопроцентной уверенностью сказать, что Сакура крутой парень. Когда появляется такой крутой парень, как Сакура, Юмами всегда рад устроить праздник. Если так, то Хираги предлагает назвать это приветственной вечеринкой для Сакуры, а не разговорами, и Юмами считает, что это чертовски хорошая идея. Сакура до сих пор не может понять, почему эти ребята так его принимают. Особенно то, что Юмами может запросто прижать его к себе, как будто ничего не случилось. Сакура приехал сюда с одной целью – отобрать титул лучшего у Юмами. Но теперь он знает, что это невозможно. Раньше его никто не принимал. Поэтому он поклялся стать сильным сам по себе. Он приехал сюда, чтобы проявить себя, занять первое место и почувствовать себя значимым в своем одиноком стремлении к силе. Но оказалось, что для того, чтобы стать лучшим, нужна поддержка других. А поскольку Сакура не может принять других, он никогда не займет первое место. Но подождите. Найри перебивает Сакуру и поправляет его, говоря, что он не может принять других, потому что когда Сакура впервые встретил Найри, и тот надрал ему задницу. У него хватило смелости сказать, что Найри не слабак, и это очень обрадовало Найри. Нагири забывает, что хотел сказать дальше, но Сакура все равно понимает его. Тогда Юмами прямо спрашивает Сакуру, знает ли он, что нужно, чтобы поговорить с кем-то кулаками, и Сакура не понимает, о чем речь. Тогда Юмами объясняет ему. Чтобы по-настоящему поговорить с противником, нужно быть готовым встретиться с ним лицом к лицу и действительно хотеть узнать его получше. И Сакура смог это сделать. Юмами не говорит, что Сакура должен внезапно принять всех вокруг, но если он хочет научиться принимать людей, ему нужно хотя бы начать с того, чтобы смотреть им в глаза. То, что Сакура смог это сделать с Тогами, доказывает, что он все еще хочет верить, что люди вокруг него могут быть хорошими. И если он научится принимать людей, он сможет добиться всего, чего захочет. Даже стать лучшим. Теплые улыбки окружающих его людей убеждают Сакуру, что не все такие плохие, как он думал, хотя ему очень неловко. Поэтому он выпаливает, что когда он станет лучшим, это будет означать, что он победил Юмамию. И это определенно правда. Но Юмамия просто смеется и говорит, что это проблема для будущего Сакуры. В этот момент Киотара встает и хватает стул, готовый швырнуть его в Сакуру, потому что он чертовски ревнует к тому, как Сакура сближается с Юмамией. Хираги удерживает его, но Сакура готов драться, если Киотара захочет. А Татибана просто кричит, чтобы они вышли на улицу, если действительно хотят подраться. На следующий день Сакура выходит на улицу, все еще чувствуя последствия вчерашней драки. Но сейчас его волнует только совет Юмими попытаться узнать людей получше. Пока он идет, к нему сзади подходят Суо и Нари и здороваются, что очень удивляет Сакуру. Они уже давно пытаются привлечь его внимание, и хотя они не хотели его напугать, Суо считает, что реакция Сакуры просто уморительна. Они вместе идут в класс, но когда они проходят по коридору, Нари замечает, что все на них смотрят и немного нервничает. Суо говорит, что это нормально, что люди смотрят после того, что произошло вчера. А Секири плевать, что о нем думают другие, поэтому он игнорирует их и открывает дверь в класс. Но как только он это делает, его окружает толпа учеников, которые хотят услышать подробности вчерашней драки между Са и Секудой. Но ни Суо, ни Секуда не хотят тратить время на объяснение, поэтому они перекладывают эту задачу на Нари. Но как только Нари собирается рассказать всю историю, какой-то парень из задних рядов класса хочет вмешаться в разговор. Это тот же парень, который качал железо, когда Сакура только пришел, и Нари узнает в нем Тегу. По словам Нари, Тега может и немного странный, но он такой же умелый, как Суо или Киотаро, так что с ним лучше не связываться. Тега игнорирует Сакуи и начинает расспрашивать Суо, готов ли он наконец дать ему ответ, который он так долго ждал. Суо все еще не готов ничего рассказывать. Тега не против, потому что ему нужно кое-что спросить у Сакуры. Он напрягается и задает вопрос, интересуясь его достоинствами. Тега спрашивает об этом каждого парня, с которым встречается, потому что считает это важным. У каждого мужчины должен быть идеал, которому он следует, и ему любопытно, какой у Сакуры. Нари понимает это, потому что он одержим сбором информации о людях, которые ему нравятся. Например, он знает, что Тега всегда надевает сначала правый ботинок и пьет только протеиновые коктейли. Тега удивлен, что Нари так много о нем знает, хотя они никогда раньше не встречались. Но он уважает его за то, что тот так тщательно собирает информацию. Поэтому Теге нравится Нари. Секира считает Тегу странным, поэтому не уверен, что он действительно сильный. Но Суо гарантирует, что Тега настоящий. Хотя Суо тоже не в восторге от Теги.
Когда все собрались послушать историю Сакуры, Тега предлагает всем потусить после школы и поговорить о достоинствах. Но вдруг все начинают вести себя очень занятыми, поэтому они отказываются и уходят. Затем в комнату заходит Каэтера, смотрит на Тегу и решает, что не хочет иметь с ним ничего общего. Он разворачивается и идет к своему столу. Тега предлагает им троим присоединиться к нему, но Сакура и Суо отказываются. Но Нари не принимает отказ и все равно тащит их за собой, и они оказываются в любимом месте Теги. Заведение похоже на ресторан WWE, поэтому Сакура сомневается, что здесь есть что-то вкусное. Но когда Тега показывает ему одно из блюд в меню, Сакура видит, что еда выглядит чертовски аппетитно. Тега спрашивает, не из-за еды ли все это, потому что это может быть его достоинством, но Сакура говорит, что еда его не особо интересует. Тега замечает, что Сакура не хочет говорить о своем достоинстве, поэтому он предлагает ему подраться. Это привлекает внимание Сакуры. Но Тега не злится, он просто вспоминает, как круто выглядел Сакура, когда заявил, что будет главным в Фурине, так что в нем точно есть какое-то достоинство. Но если он не хочет говорить об этом, Тега хочет, чтобы Сакура показал это кулаками. Сакура не против хорошей драки, но их внимание привлекает входная дверь, потому что в ресторан заходит один из их одноклассников. Сакура узнает Мицуки, но замечает, что тот держит за руку девушку. Сакура никогда раньше такого не делал, поэтому он чувствует себя побежденным и опускает голову. Мицуки приветствует своих одноклассников. Но как только он замечает Тегу, он решает отвести свою девушку в дальний конец ресторана, чтобы держаться от него подальше. Наэри рад видеть Мицуки, потому что это значит, что 4 из 5 самых сильных учеников первого курса сейчас здесь. Тига рад видеть, что Наэри веселится. И Наэри рассказывает, что Мицуки учился в элитной школе для богатых детей. Но это не помешало ему в одиночку надирать задницы старшим хулиганам. У этого парня есть и романтические навыки, так что неудивительно, что он популярен у девушек. Наэри даже думает, что девушка, с которой он пришел, может быть его девушкой. Но Сакура не хочет ничего слышать о любви. Он просто хочет узнать, насколько силен Мицуки. Тега кричит ему, чтобы Мицуки знал, что Сакура хочет с ним поговорить. Мицуки оборачивается и смотрит на Сакуру. Он не против поболтать с ней, но ему придется подождать, потому что у него все еще свидание. Тега не понимает намека. Он продолжает приставать к Мицуки, чтобы тот присоединился к ним и поговорил прямо сейчас, и даже приглашает девушку, но она выглядит напуганной. Мицуки говорит Теге, чтобы тот отстал от него. Он знает, что Тега не хотел ничего плохого, но этот парень выглядит как чертов грузовик, и если он начнет кричать посреди улицы, это напугает людей. Если Тега не научится себя вести, у него никогда не будет популярности среди девушек. Тега понимает свою ошибку и искренне извиняется за то, что напугал девушку. Но так как она уже напугана, Мицуки предлагает пойти в другой ресторан. Теге стыдно, что он напугал ее, потому что это противоречит его принципам. Но прежде чем он успевает что-то объяснить, они замечают какую-то суматоху у входной двери. Мицуки и девушку окружила толпа. Когда остальные выходят посмотреть, что происходит, Мицуки говорит, что видел, как какой-то парень приставал к девушке, поэтому он вырубил его и привел сюда девушку. Но, похоже, парень хотел отомстить. Он собрал своих друзей, чтобы найти Мицуки и девушку. Похоже, Мицуки просто помог девушке. Тега хватает его за плечо и говорит, какой он офигенный. Должно быть, он заботится о девушках. Но пока Тега продолжает разглагольствовать о добродетели, Мицуки говорит ему, что сейчас не время отвлекаться. Но Тега не слушает. И Мицуки уже собирался напасть на него, но, к счастью, вмешалась Сакура и вырубила нападавшего одним ударом. Если Сакура и не любит что-то больше всего, так это когда люди пытаются напасть на кого-то в драке, поэтому он не позволит им уйти безнаказанными. Тега согласен с Сакурой, и они оба готовы дать отпор толпе. Суо, беспокоясь о безопасности девушки, говорит ей отойти, чтобы она не стала заложницей или что-то в этом роде. Он не собирается драться, но уверяет ее, что эти трое справятся с этим как профессионала. Тега спрашивает Сакуру, не хочет ли он отсидеться, потому что он все еще не отошел от вчерашней потасовки, но Сакура никогда не уклоняется от драки. Когда толпа нападает, один парень бьет Тегу кулаком, и тот падает на землю. Но когда парень собирается нанести второй удар, Тега хватает его за руку и показывает всем, что он всегда дает противнику нанести первый удар, прежде чем обрушить на него свою ярость. Затем он делает супербросок, потому что его добродетель всегда привлекает внимание. Сакура думает, что это глупо, но Тега с самого начала вел себя странно, поэтому он просто продолжает драться. Затем внезапно какой-то парень нападает на Сакуру сзади. Он быстро разворачивается и пинает парня.
Затем он начинает жаловаться Мицуки, что тот посылает людей в его сторону. Мицуки говорит, что он подумал, что будет быстрее, если он просто направит нападавших на Сакуру. Так что, когда другой парень пытается напасть на него, он отправляет этого чувака в полет прямо на Сакуру. Поскольку в основном дерутся только Сакура и Тега, Нари задается вопросом, не потому ли Мицуки их подталкивает, что ему это нравится. Но Суо считает, что это скорее для того, чтобы держать нападающих подальше от девушки и Нари, который вообще не умеет драться. Затем он говорит Мицуки, что ему не о чем беспокоиться, потому что они прикрывают их спины. И когда один из парней пытается напасть на остальных, Суо отправляет его в полет к чертям собачьим. Когда все под контролем, драка заканчивается безоговорочной победой парней из Фурина. И теперь, когда драка закончилась, Тега говорит Сакуре, что он может произнести лозунг. Сакура понятия не имеет, о чем он говорит, но это понятно, ведь он здесь всего 3 дня. Поэтому Тега говорит ему запомнить то, что он собирается сказать. Любой, кто причиняет боль, разрушает что-то или имеет злые намерения, получит по заслугам от Фурина без исключений. И чтобы донести свою мысль, Мицуки подходит к парню, который заварил всю эту кашу, и предупреждает его, что если он снова выкинет что-то подобное, то получит по заслугам. Когда они уходят, Мицуки говорит девушке, что теперь с ней все в порядке, и она искренне благодарна за то, что он и остальные помогли ей. Когда она собирается уходить, Мицуки говорит, что знал, что Сакура должна быть сильной, после того, как увидел, как он справился с Тогами. Но он не ожидал, что Сакура окажется такой чертовски сильной. Сакура хочет стать лучшим в команде, но Мицуки не знал об этом, потому что был занят игрой, когда Сакура впервые представился. Он рад, что узнал о способностях Сакуры до голосования за капитана. Но в любом случае он хочет узнать номер Сакуры, чтобы они могли поддерживать связь. Остальные тоже хотят получить его номер. Но у Сакуры никогда раньше не было друзей, поэтому он не знает, как делиться своими контактами. В таком случае Мицуки говорит, что просто добавит свой номер в телефон Сакуры. Но когда он открывает список контактов Сакуры, то видит, что там только один контакт с именем Погода, и все думают, что это довольно забавно. В итоге они дают Сакуре свои номера, и на следующий день Сакура смотрит на свои новые контакты, а Татибана подкрадывается к нему сзади и спрашивает, на что он смотрит. Сакура пугается и роняет телефон, и Татибана извиняется за то, что так подкралась к нему. Но когда она наклоняется, чтобы поднять телефон, она видит контакты и решает добавить свой номер. Сакура делает вид, что ему все равно, но он рад, что у него появилось еще одно имя в списке контактов. Затем он замечает, что у него есть групповой чат со всеми остальными парнями, и если он хочет спросить их о капитане, о котором Мицуки говорил вчера, то он не умеет писать сообщения. Поэтому не знает, когда задать вопрос, поэтому вместо этого он просто ест и идет в класс, чтобы спросить их напрямую. Так как Сакута умеет писать сообщения, Са понимает, почему он еще не освоился и не знает о капитане. Через мгновение входят 3 лидеров 2-го курса – Инамото, Кусуми и Кадзи, и Нари очень рад их видеть. Инамото говорит, что им плевать, как они это сделают, но они должны прямо сейчас выбрать капитана класса. Капитан класса – это тот, кто отвечает за класс. То есть, по сути, главный. Суо поднимает руку, и Сакура думает, что он хочет занять эту должность. Но потом Суо указывает на Сакуру и предлагает его кандидатуру. Сакура пытается возразить, но все начинают кричать, что Сакура будет отличным капитаном. Сакура пытается сказать, что Киотара больше подходит на эту роль, но все быстро замечают, что он не годится для такой должности. Сакура возражает, что он тоже не подходит, но главная проблема в том, что он посторонний. Другие ученики не против, потому что Сакура быстро доказал, что достоин их доверия. Плюс 3 опытных ребят в классе поручились за Сакуру. Суэ предлагает стать его правой рукой и предлагает Нари на другую должность. Сакура не может поверить, что происходит, потому что капитан класса – это лучший из лучших. Он думает о том, что хотел занять это место только ради своего эго и понимает, что ведет себя как Томияма. В этот момент один из второкурсников не выдерживает и говорит, что капитан класса не такой уж особенный. Ребята громко кричат, но все в шоке, когда он снимает наушники и его голос становится нормальным. Оказывается, он просто включил музыку слишком громко. Все задаются вопросом, не лопнут ли у него барабанные перепонки. Он решает взять дело в свои руки и прямо говорит Сакуре, что тот должен стать капитаном. Он говорит, что никто не ожидает, что Сакура будет безупречен, и если что-то пойдет не так, они всегда могут заменить его кем-то другим. Сакура злится и говорит капитану 2-го курса, что это должен решать он. Но тут он узнает, что Кадзи уже стал капитаном 2-го курса.
Инамото подходит и объявляет, что капитаном первого курса будет Сакура. Но Сакура быстро напоминает, что он еще ничего не решил. Инамото напоминает Сакуре, что он сам сказал, что капитан должен принимать решение, и Кадзи уже это сделал. Все пытаются убедить Сакуру, что у него все получится, кроме Киотора, который вырубил его. Нари был шокирован, когда второкурсники начали делиться контактами с Сакурой и Суо. Инамото сказал, что в этом году много талантливых первокурсников, и попросил Сакуру сделать все возможное, чтобы они слушались его. Сакура понятия не имеет, что делать, поэтому Инамото просто говорит ему делать все, что он хочет. Но это еще больше злит Сакуру, потому что он тоже ничего не хочет. Инамото приходит в голову идея, и он просит троих парней держаться поближе к Кадзи, пока тот будет обходить территорию. Нари рассказывает Сакуре, что Кадзи раньше часто дрался, поэтому никогда не знаешь, что может его разозлить. В этот момент какая-то старушка начинает плакать из-за того, что потеряла своего ребенка, и Кадзи уверяет ее, что они найдут его. Нари очень удивлен, когда Кадзи передает задание Кусуме. Сакура тоже не может в это поверить, потому что они думали, что капитан-засранец будет лезть во все дела, как Юмамия. Наири беспокоится о пропавшей девочке, а Сакура заявляет, что они обязательно ее найдут. И тут Сакура в шоке, когда видит, что Судун написал об этом в групповом чате. Сакура думает, что всем плевать, но оказывается, что все в восторге от этого. Сакура натыкается на какого-то долбаного кота. И тут появляется Инамото и говорит, что пропавшая девочка на самом деле пропавший кот. Они начинают гоняться за котом, но тот забирается на чертово здание. Инамото говорит, что теперь ничего не поделаешь. Но Сакура всех шокирует своими навыками и ловко забирается на это чертово здание. Сакура прямо за котом, а Каджи внимательно наблюдает за ним. Сакура едва не врезается в кого-то, но все равно пытается поймать этого чертова кота. Глупый пушистый комочек спрыгивает с какого-то шаткого моста, и Сакуре ничего не остается делать. Но Сакура сильно удивляется, когда Каджи появляется из ниоткуда и бросается за этим маленьким дьяволенком. Через несколько мгновений старушка благодарит Инамото за спасение ее кота, но он приписывает все заслуги Каджи. Она собирается поблагодарить Каджи, но он говорит ей, чтобы она больше так не делала. Она обещает быть осторожнее, и команда получает подарок в знак благодарности. Сакура спрашивает Каджи, какого черта он хочет быть капитаном, но Каджи понятия не имеет, о чем он говорит. Каджи объясняет, что он вообще не хотел быть капитаном, но согласился только потому, что его друзья этого хотели. Сакура начинает сопоставлять факты и понимает, что ситуация Кадзи похожа на его собственную. Он думает, что если у Кадзи нет реальной причины быть капитаном, то, может быть, ему и не нужно это делать. Но по какой-то странной причине Кадзи обижается на слова Сакуры и говорит что-то о том, что не сможет делать конфеты, если у него закончатся ингредиенты. Кадзи объясняет, что он не умеет общаться как Кусуми или собирать ребят как Инамото. Поэтому он полагается на них, но в то же время они тоже на него полагаются. Он чувствует, что должен соответствовать их ожиданиям и делает все возможное, чтобы это сделать. Сакура понимает, что не иметь никаких особых желаний – это нормально, но потом он задается вопросом, действительно ли он хочет соответствовать ожиданиям своих друзей. Нари вручает Сакуре подарок, который они получили за помощь, и хвалит его за то, как он выглядел, когда гнался за котом, словно настоящий ниндзя. Нари знала, что на Сакуру можно положиться, потому что он всегда был надежным. Сакура хочет убедиться в том, что сказал ему Кадзи, поэтому он спрашивает своих друзей, выбрали ли они его капитаном класса, потому что рассчитывают на него. Они без колебаний подтверждают это и уверяют Сакуру, что он тоже может на них рассчитывать. Чуть позже Сакура падает без сил в ресторане Татибаны после того, как помог пожилой женщине. Татибана шутливо спрашивает, не поправился ли он, но Сакура отмахивается. Хотя он выглядит уставшим, Татибана замечает его изможденный вид и говорит, что он, наверное, не высыпается. Она попадает в точку, но Сакура решает не говорить ей, что он всю ночь размышлял о своей роли капитана. Сакура удивляется, когда Татибана спрашивает, выбрали ли его одноклассники капитана. Она понимает, что это должно быть он, и говорит, что он будет отличным капитаном. Но Сакура отвечает, что он не знает, что делать. К счастью, Татибана дает ему простой совет. Если он не уверен, то должен начать с того, что он может сделать. Сакура не может возразить на ее мудрые слова, но все равно просит ее не вмешиваться. Татибана продолжает давать ценные советы, например, что он может запомнить имена и лица своих одноклассников. Если он будет называть людей по именам, это покажет, что он уделил время тому, чтобы узнать их получше. Сакура вдруг понимает, что он никого не называл по имени, и Татибана предлагает ему начать практиковаться прямо сейчас. Почувствовав себя неловко, Сакура убегает. Старушка называет его стеснительным, но Татибана считает, что Сакура просто боится сближаться с людьми.
Когда Сакура возвращается в школу, он просит Нари назвать ему имена всех учеников. Его внезапный интерес к тому, чтобы узнать о них побольше, удивляет его друзей, и Сакура объясняет, что это не помешает. Его друзья шутливо спрашивают, знает ли он вообще их имена, и это обижает Сакуру. Нари продолжает называть имена учеников, но один из них, Анзай, расстроен и уходит из класса. В этот момент всех капитанов и их заместителей вызывают на крышу. Нари с нетерпением спрашивает, что это может быть, и торопит Сакуру. Когда они приходят, то видят, что все уже там, а Киотара работает в саду. Инамото объясняет, что капитаны и их заместители – это в основном ребята, которые были популярны в средней школе. В основном на второй год обучения переходят те, кто был капитаном в средней школе. Суо уже поговорил с большинством из них, но Сакура чувствует себя подавленным, потому что теперь ему нужно запомнить еще больше имен и лиц. Чувствуя, что Сакура нервничает, Нари начинает называть всех по именам. Сакура не может поверить, что Нари знает всех капитанов по именам, но Нари говорит, что он знает всех в школе по именам и в лицо. Даже Суо удивлен, и Нари объясняет, что недавно взял список учеников, чтобы выучить все имена. Нари знает, что он не очень полезен в бою, поэтому решил, что может немного облегчить жизнь Сакуры, выучив имена всех. Он полон решимости помочь Сакуре достичь вершины, как и обещал. Впечатленный вкладом Нари, Суо решает, что он будет их переговорщиком. Остальные ребята немного растеряны, и Суо объясняет, что он умеет убеждать других выполнять его просьбы. Суо говорит, что они должны стараться изо всех сил, и Сакура впечатлен тем, как хорошо они знают свои сильные стороны. Сакура оставляет эти задачи своим друзьям, и они удивляются, когда он называет их по именам. Юмемия приводит еще учеников, но Сакура раздражается при мысли, что ему нужно запомнить еще больше имен, особенно имена капитанов классов. Однако Нари в ужасе, когда объясняет, что это не капитаны классов, а 4 рыцаря школы Фурин вместе со своими помощниками. Сакура не понимает, почему Нари так возбужден, поэтому Нари повторяет, что это 4 крутых капитана команд Фурин и Хай, Чикаку, команд Мидзуки, Дзюо, команд Мамас. И, конечно же, команд Хираги Тамин. Юмами благодарит всех за то, что пришли, и говорит, что с этого момента за Фурин будут отвечать люди, стоящие за ним. Но прежде чем он начнет говорить об этом, он хочет поделиться чем-то более важным. Благодаря помощи Кетера его сад полностью преобразился. Так что летнее барбекю будет просто отличным. Хираги говорит Юмами, что сейчас не время говорить о его чертовом саде. Он собрал всех здесь, так что меньшее, что он может сделать, это поприветствовать новых крутых капитанов. Юмами не собирался произносить большую речь, но он хочет кое-что сказать, поэтому поворачивается к остальным и говорит, что рассчитывает на них. Он может быть сильным, но он не может быть везде одновременно и не может все время за всеми присматривать, поэтому он хочет, чтобы они присматривали друг за другом. Все обещают оправдать ожидания Юмами, а затем начинают болтать друг с другом. Через некоторое время Юмами подходит к команде Сакуры и рад видеть Сакуру в качестве великого капитана. Он также говорит Нари и Са, что рассчитывает и на них. Но если у кого-то из них возникнут проблемы, они должны без колебаний обратиться за помощью к старшим. На этом встреча по сути заканчивается. Сакура и остальные возвращаются в класс. Как только они возвращаются, Тега начинает спрашивать, зачем их вызывали. Так что Нари хвастается, что познакомился с 4 небесными королями. После школы они все вместе идут домой, и поскольку сегодня им не нужно патрулировать, Тега предлагает снова сходить в ресторан. Нри соглашается, но остальные сразу же его отговаривают. В этот момент Сакура замечает 2 парней в одинаковых белых куртках, которые идут по улице, и они выглядят подозрительно, поэтому он спрашивает, что им нужно. Лидер троицы говорит, что они ищут парня из Фурина, но никто из них не подходит под описание. Они разворачиваются и уходят. Когда они уходят, Суо замечает логотип на их куртках и понимает, что это команда Килла. Он мало что о них знает, но слышал только разные слухи. В этот момент они слышат, как какая-то старушка кричит, заглядывая в переулок, и видит, что Анзай весь в синяках и ссадинах. В конце концов Анзай приходит в себя и видит, что все вокруг него встревожены. Когда они приводят его домой и спрашивают, что случилось, он начинает нести какую-то чушь про то, как его преследовала огромная собака, пока он не потерял сознание. Никто ему не верит, даже Сакура, поэтому они заставляют Анзая рассказать, что произошло на самом деле. Но он почему-то не хочет говорить об этом и придумывает отговорку, чтобы уйти. Перед тем, как уйти, Суо спрашивает его, не связано ли это с парнями из Килла, которых они видели раньше. Анзай пытается отрицать это, но по его лицу все понятно. Он все равно уходит, чтобы больше не говорить об этом. Но теперь
Теперь, когда они знают, что за этим стоит Килл, из-за реакции Анзая, остальные задаются вопросом, как, черт возьми, Суо догадался, что Килл замешан в этом. У него не было причин подозревать их. Но у того парня, который был здесь раньше, была какая-то зловещая аура. Так что было чертовски сложно не прийти к такому выводу. Теперь, когда у них есть информация, Нари спрашивает Сакуру, что они будут делать, если Килл действительно избил Анзая, и они должны помочь ему. Но Сакура считает, что действовать прямо сейчас было бы слишком поспешно. К тому же Анзай не просил их о помощи, так что, возможно, он не хочет втягивать их в это. Но Нари все равно считает, что это их долг как друзей, помочь ему, даже если он этого не хочет. Это напоминает Сакуре о том, что сказал Юмами о том, что нужно присматривать друг за другом. Поэтому он торопливо уходит. Но прежде чем он уходит, старушка предлагает ему взять с собой еды в дорогу в качестве подарка. Сакура смущается, но он берет еду и уходит, не сказав ни слова. Проведя время с Сакурой, он понимает, что в глубине души Сакура тоже хочет помочь Анзаю, даже если он никогда в этом не признается. В тот же вечер Анзай разговаривает с девушкой на детской площадке. Она очень переживает из-за того, что с Анзаем что-то случилось. Но он говорит, что справится. Она спрашивает, удалось ли ему убедить Нагата вернуться в их команду, но у него ничего не вышло. Анзай беспокоится, что Нагата может перейти черту, после которой он не сможет вернуться, если останется с Киллом. Девушка пытается уговорить его обратиться за помощью к Бафину, но Анзай отказывается, потому что Бафин — это банда, которая защищает весь город. Это личное дело Анзая, и он не хочет втягивать в это всех остальных. Девушка не хочет, чтобы он разбирался с этим в одиночку, и предлагает пойти с ним, когда он будет разбираться с Гата, но Анзая отказывается, потому что это слишком опасно для нее. Он пытается убедить ее не волноваться, но увидев, в каком он состоянии, она не может не волноваться. Когда Анзай уходит, она садится на скамейку, и к ней подходит Сакура, спрашивая, о чем они говорили. Сначала она колеблется, но потом Сакура говорит, что они с Анзаем учатся в одном классе, и увидев его в форме, она понимает, что он не врет. Тогда она соглашается рассказать ему. Оказывается, они с Анзаем дружили с детства и все время играли вместе. Потом к ним присоединился этот парень Нагата. Хотя они ходили в разные школы, она думала, что они все равно будут дружить. Недавно она встретила Анзая на детской площадке и подошла к нему, чтобы поболтать. Она заметила, что он не в лучшей форме, и решила, что он опять с кем-то подрался. Тогда она сказала, что хочет снова встретиться с Нагата, чтобы они втроем могли потусоваться как раньше. Но тут Анзай огорошил ее. Он сказал, что его избил парень из банды под названием Киль. Он увидел, как какой-то парень воровал сумки за городом, попытался остановить его и схватил за руку. Но когда он хорошенько разглядел этого парня, то понял, что это Нагата. Она не могла поверить, что Нагата мог такое сделать. Поэтому Анзай хотел привести Нагата сюда, чтобы выслушать его версию. Но когда Анзай вернулся, он был весь в синяках и ничего не рассказал о том, что произошло. Он сказал только, что Килл настоящий засранец. Но еще он сказал, что разберется с этим сам. Она очень расстроилась, потому что ее друзья попали в беду, а она ничем не может помочь. Она начала плакать, а Сакира все еще не мог справиться со своими эмоциями. Он не знал, что делать. В конце концов он сказал ей, что приведет сюда Нагата, чтобы они разобрались со своими проблемами. Услышав это. Хотя Анзай сказал, что не стоит вмешивать Фурина. Но Сакура сказала, что все в итоге наладится. Она оставила это на него. Девушка слегка улыбнулась и поблагодарила Сакуру за то, что он такой надежный. Затем она встала и сказала, что из-за всей этой драмы она ужасно проголодалась. Сакура начал ревновать к своей еде и сказал, что она ничего не получит. Но она даже не просила его еду. Сакура сказал, что поможет ей, но теперь ему нужно придумать, как это сделать. Он вошел в класс, и его друзья поприветствовали его. Но потом он увидел Анзая в другом конце комнаты, который пытался выдать свои травмы за нападение медведя, но никто не купился на это. Сакура знал, что если он прямо спросит об этом Анзая, тот просто сменит тему, поэтому он даже не стал поднимать вчерашний разговор с Сукией. И тут в класс заходит какой-то парень из другого класса и говорит, что ему передали письмо для Анзай. Анзай узнает его по описанию и начинает волноваться, что же там написано. Он нерешительно открывает конверт, и там оказывается то, чего он боялся. Он выбегает из класса, Сакура бежит за ним и кричит, чтобы он подождал. Но Анзай не останавливается. Сакуре приходится спрыгнуть со ступенек, чтобы его догнать. Он говорит Анзаю, что слышал всю историю от Сутии, поэтому знает, что письмо от Килла. Он просит Анзая показать ему письмо. И там оказывается фотография, на которой Килл держит Нагата в заложниках, требуя, чтобы Анзай пришел на склад. Анзай пытается отмахнуться, говоря, что это не его проблема. Но Сакура хватает его за плечо и искренне просит рассказать, потому что хочет помочь. В конце концов Анзай соглашается.
Он рассказывает Сакуре, что 2 дня назад он увидел, как член Килла выхватил у старушки кошелек и вмешался. Но когда он сдернул с парня капюшон, то понял, что это Нагата. Нагата испугался, ударил Анзая по лицу и выронил кошелек. Анзай не мог поверить своим глазам. На следующий день он вернулся на то же место, чтобы найти Нагата и получить хоть какие-то объяснения. И когда он наконец его увидел, то понял, что Нагата ругают за то, что он не украл достаточно денег. Парень, державший его за рубашку, угрожал избить его за каждую 1000 иен, которых ему не хватало. Анзай не собирался просто сидеть и смотреть, как бьют Нагата. И вот он врывается, отталкивает главаря и протягивает руку Нагата, чтобы помочь ему сбежать. Но Нагата отталкивает его руку и говорит Анзае, что ему не стоило приходить. Анзай хватает Нагата за руку, но тот вырывается. Но по его лицу видно, что он не рад тому, что собирается сделать. Он замахивается и бьет Анзай палкой по голове. Но в конце концов Анзаю удается вырваться, и он оказывается в переулке, где его находят Сакура и остальные. Сакура не может понять, почему Нагата остался с Киллом после всего, что они с ним сделали. Энзи тоже этого не понимает. Но он знает, что что-то пошло не так, раз Нагата так плакал. Раньше, когда они играли вместе, Нагата никогда не плакал. Даже когда он сломал ногу или они заблудились в проклятом лесу. Так что Энзи даже представить себе не может, что произошло, раз он так плакал. Он может не знать, почему Нагата остался с Киллом, но он знает, что должен вытащить его оттуда ради его же блага. Сакура понимает и говорит Энзи, чтобы он поторопился и спас Нагата. Энзи говорит, что не хочет втягивать Фурина в это дерьмо, но Сакура говорит, что он идет не как член Фурина. Он идет, потому что Сукия попросил его вернуть Нагата. Так что теперь это и его проблема тоже. В это время весь класс спускается по лестнице, потому что они услышали всю историю. Они спрашивают Энзи, почему он им не сказал, и он отвечает, что не хотел втягивать Фурина, потому что они должны защищать город, а не разбираться с проблемами за его пределами. Тега подходит и говорит, что они помогают ему не потому, что они члены Фуран, а потому, что они его друзья. Даже Киатора просыпается и присоединяется к ним. Теперь, когда все улажено, весь класс отправляется на заброшенный склад, чтобы спасти Нигата. И Томото и его команда видят их из окна и задаются вопросом, что они задумали. Это был конец первого сезона.